Привет, друзья! Продолжаем проект 170 квадратных метров. Ссылка на весь проект, на плейлист с этим проектом у вас появится вверху, ровно сейчас. И эта ссылка есть в описании к видеоролику. Вы можете посмотреть с самого начала в календарном порядке, как мы продвигались. 170 квадратных метров, это будет сказано немного уже неправильно, поскольку потолки у нас, именно потолки у нас занимают 170 квадратных метров. Но мы пошли в сторону стен. Мы сделали все старые стены в квартире и даже немного новых стен, вот таких вот, которые находятся сейчас за мной. Ладно, давайте чуть по порядку вернемся к тому, что делали, и посмотрим, чего будем делать дальше. Значит, пойдем в прихожую. Здесь у нас прихожая, старая дверка под реставрацию, да? Потолки у нас везде готовы под покраску. В той или иной степени фактически. Кое-где, где есть трещинки, может, надо подмазать, но пока про покраску речи не идет. Итак, в прошлых роликах мы закончили по левой стороне, у нас 3 комнаты. Мы закончили полностью работу с штукатуркой, со шпаклевкой на стенах. То есть эта часть у нас, считаем, готова. И дальше мы пойдем в коридор и еще 2 комнаты. Пока так, поскольку там с этими санузлами, с кухней пока чуть-чуть непонятно, там будет плитка, где будет, чего такое. Здесь у нас пока есть видимое усложнение, а я к нему подойду чуть позже. Это вот там, где вход в уборную, где гипсокартон. Я чуть позже туда подойду. Так, под работу сейчас пойдет коридор. Вот эта стенка. Все несущие стены. Вот эта стенка. И здесь. Вот эта вот стена. Вот эта стенка пойдет еще. То есть, чего здесь было? Здесь были везде старые стены, кроме несущих стен. Вот несущие, там несущие. С той стороны, там где прихожая, там тоже несущие. Вот несущая стена. Так, так. И здесь штукатурой, машинным способом наносили штукатурку и делали это под обои, с тем, чтобы там ничего не шпаклевать, ничего не делать. Но мы потом посмотрим, как оно чего сделано. Давайте посмотрим, что у нас получилось вообще в итоге в этих 3 комнатах. Больше нас интересует, конечно, именно вот эта новая штукатурка. То есть та, которую наносили машинным способом, какие-то там те давние штукатуры. Это было почти год назад. Вот такое у нас получилось. Собственно, вот так как-то. Трудность, да, конечно, за трубами трудность, за радиаторами трудность. Потому что, когда они здесь делали, радиаторов не было. Не было никаких радиаторов. Здесь торчали какие-то чуть трубы, но было намного легче, чем потом, когда радиаторы. Потому что мы что-то подровняли, но полностью мы здесь не выровняли. Потому что есть вот тут свидетельства некие свидетельства. У них без радиаторов, без всего вот этого вот отопления, у них почему-то вот эта часть плоскости, вот здесь, она у них ушла как бы. Низ вылез вот так, а верх ушел вот так. Они уходили за валиком. Но выровняв, а мы уже подровняли здесь, мы получили вот что. Я думаю, это понятно. Вот какая полка толстая. Вон толстенная. Вот так оно было изначально, вот там, где карандашик, вот здесь. Вот. Вот так оно было изначально. То есть мы нарастили там почти сантиметр. Вот в этом месте. Тут была огромная яма и как бы под обои вот такое, не знаю. Ну вот так как-то. Вот старая стена. Вот она. Старые стены плюс-минус, оно все одинаковое. Как новые вот эти получились, так и старые стены. И нормально. Каких-то бугров, каких-то особых бугров, ям я не вижу. Здесь, ну тут еще что-то с окном надо будет когда-то делать. Здесь у нас был проем. Дверной находился. Теперь его здесь с нами нет. Так, примыкание к печке. Ну, уже нормально. Подошли мы. Здесь тоже несущая стена. Вот так печка. И вот здесь несущая стена тоже. Здесь стены. Вот здесь гипсокартон. Здесь дальше вот переход видно туда. Там кирпич. И дальше гипсокартон. И несущая стена с новой штукатуркой. Почему со старой? С новой штукатуркой. Ну вот так как-то у нас получилось сделать здесь. Вот такое. Один проблемный момент. Ну-ка я выключу свет. Проблемный момент — это вот эта трещина. То есть мы прошпаклевали один раз, она сразу пошла.
Мы чуть расшили ее, пошпаклевали еще раз. Она опять сразу вышла. Сошлифовали, то есть 2 раза пошпаклевали гипсокартон, кирпич, сошлифовали. И я точно помню, я еще проводил рукой, и здесь было гладко. Нет, сейчас я опять пальцем чувствую некий, как будто зацеп. То есть ее как будто чуть-чуть подворачивает. Вот эту вот гипрочную стенку. То есть со временем ее просто подворачивает. И я поэтому оставил вот эту трещинку на потом. Самое простое, что я сделаю с ней, скорее всего, я мазну ее симлайтом. Разошью, прогрунтую, мазну симлайтом, посмотрю, как она себя поведет. Скорее всего, его порвет. И если так не прокатит, придется срывать вот здесь ленту. И, скорее всего, придется заделать фиброэластиком. Расшить, углубить и замазать именно фиброэластиком. И вот он может быть что-то сделать. Но я все-таки начну с симлайта. Может, его будет достаточно, пока непонятно. То есть трещина пошла по краю ленты. Лента ровно вот здесь поднимается. Как бы стык, кирпич, гипсокартон, лента ровно на стыке и вот сбоку трещит. И не первый раз. И причем есть смещение. Вот я его цепляю, слышно. Ладно. Ну, вот так как-то получилось. И теперь, я еще забыл сказать, что вот этот коридорчик тоже вот сейчас будет под работу. Мы здесь только подштукатурили. Но тут есть дикая дичь одна, которую я не смогу исправить, как бы я ни старался. Ну-ка. Я думаю, видно, что там происходит. Вот куда выходит. Вот. Вот куда выходит правило. То есть здесь огромный бугор. Вот здесь. Этот бугор здесь из-за того, что тут кирпич. Тут очень тонко. Это на самом деле там тонко. Я буду стараться вот это вот место все сошлифовать как-то, приблизить поближе к кирпичу, но все равно мне не удастся выровнять эту стену, чтобы она подошла ровно под карниз. Я попытаюсь немного нивелировать это место, попытаюсь немного сгладить, но так, чтобы эта стенка подошла ровно под карниз, у меня не получится. Она не сможет подойти ровно под карниз. Здесь будет бугор. Вот так, никак по-другому. Чтобы этого избежать, надо было тогда перестраивать, получается, весь этот кирпич. Как с этой стороны печка. Вот, и надо было этот кирпич, скорее всего, полностью разбирать и перестраивать, чтобы избежать вот этого как бы появления этого бугра. Ну, собственникам не особо это место, они как бы, ну, бугор и бугор, чуть-чуть подгладим и нормально будет, потому что тут какой-то, ну, маленький такой коридорчик, ну, как бы не сильно заметно будет, и вполне здесь, может быть, даже можно будет не клеить обои, там, а покрасить, например. И как бы это все уйдет, кривизна уйдет, если хорошо покрасить валиком, будет лучше, наверное. Так, возвращаемся в коридор. Пойдем опять сначала. То, что мы там сделали, это понятно, мы там шлифовали, мы там шпаклевали, а делали... О, запнулся. Я сейчас буду растаскивать все это. Мне надо освободить полностью. У меня сегодня такой организационный день. Я ходил в СМИ, кстати, еще купил абразивов. Чуть позже покажу, интересное, наверное. И вот это все мусор надо растащить. Причем тут собственники очень сильно беспокоятся о том, что чтобы мусор не... Ну, вообще любая тяжесть, ну-ка убрать это. Чтобы любая тяжесть не была по центру комнаты, чтобы как бы поближе к несущим стенам, чтобы располагались все тяжелые штуки. И это правильно. Так лучше всего делать. То есть поближе к несущим стенам, там где у балок есть опора, где их не прогибает. Так. Ну посмотрим. Вот так. Вот такое где-то у нас было. Там, с той стороны. Вот так как-то, вот так. Вот как-то вот так. Вон сетка торчит. Ну понятно, я думаю. Ну, я думаю, что тут происходило вот что. Они делали гипсактив волной. Она у них потекла, она у них подтекала. И они не знали, что с ней делать. Просто, ну, намазали, надо уходить домой, не будут же до ночи сидеть. И вот поэтому вот какое-то что-то такое получалось у них, наверное. Так, здесь у нас коричневая печка, там дверь, я сам ее не буду таскать. Что-то я не хочу, у меня спина болит сейчас, я не буду. Тут тяжелая дверь, отреставрированная там стоит. Она уже готовая, прям отреставрированная. Ну, покажите нам. Вот, вверх стоит. Прячется там. Ну вот здесь тоже, требует исправлений каких-то. Вот что-то вот такое какое-то. Здесь шагрень, пузыри, много пузырей. Здесь то же самое, в принципе. Вон, это все надо шлифовать, все надо перешлифовывать. Ладно, в этой комнате это все нормально. Это еще нормально, это просто шлифанется. А вот здесь, мы смотрели какие-то бугры почему-то, а вот примыкания прям хороши. Вот это вот примыкание. Такое вот примыкание к печке. Вот здесь придется провести много времени. Поскольку здесь очень и очень все дико.
Ладно. Так, пойдем дальше. И еще одну комнатку, которую мы сейчас будем делать, обрабатывать. У нас тут в этой комнате 3 старых стены. Вот одна стенка, вторая стенка и третья. Это старые стены. Ну и осталось, естественно, осталась только вот эта вот несущая стена. Там у нас двор, как бы за окном. И вот такое. Вот то же самое, там было также все с той стороны. Ну, особенно вот возле подоконника хорошо, весело будет. Туда машина не подлезет. Ну, может быть, реноватором как-то. Не знаю. Ну, вот такое предстоит делать. Выровняться, шлифовать, выровнять, несколько раз перешпаклевать. Собственно, так мы делали по левой части квартиры, по левой стороне. Пойдем покажу самую, на мой взгляд, довольно сложную штуку. Здесь то ли ошибка, то ли... Не знаю, как это назвать. То ли просто, ну, как бы, никто не подумал об этом. Эта перегородка, она гипсокартонная. Здесь у нас уборная. Так, и почему-то, когда они вот сделали вот здесь были остатки старой штукатурки. Они сначала для опоры сюда доску вогнали. И потом к этой доске уже пришлепнули профиль. Угу. И 2 листочка гипсокартона. С этой стороны и с этой стороны. Все хорошо. Но почему-то, может быть, не предусматривалось изначально, что здесь, а здесь за этим гипсокартоном старая штукатурка. Никто ее не трогал. Просто старая штукатурка спряталась за гипсокартоном ровным. И почему-то вот этот, как бы, внешний слой гипсокартона, вот этот, они уткнули в старую штукатурку. То есть подошли плотно к старой штукатурке. Ну, этого не видно, но так было. А вот с этой стороны они почему-то вот не дошли. Как бы, это был уровень старой штукатурки. Мы когда здесь чистили, это старая стенка, да, мы когда чистили, она вывалилась все оттуда. Но они просто запенили вот эту вот, как бы, досочку, вот так там получается. Вон сколько, там миллиметров 6, наверное, 7. И так везде, на всем протяжении получается гипсокартон и здесь доска. Почему-то так сделано, непонятно почему. Лучше бы, конечно, они просто бы обошли эту доску. И им, не знаю, что мешало. Может быть, обрезок это, непонятно. Потому что здесь я померил 104 сантиметра. То есть это, ну, я бы понял, если бы не хватило бы гипрока, там, ширины, и ладно. Но нет. Нет, и это вот такое вот. Естественно, просто так наштукатурить сюда будет тупо. Ну, просто выровнять этой штукатуркой. Оторвет она от древесины сразу же. Запенить так, как они запенили, сверху зашпаклевать по этой пене. Это растрещится, скорее всего, моментально. Даже если какую-то ленту сюда наклеить, это растрещится. И у нас есть в остатке фиброэластики, заделаю фиброэластиком. Вот это вот дичь. Хотя здесь так много. Ой, ну, надо попробовать, просто попробую. Его просто много осталось. И можно попробовать его пустить в дело. Вот. И здесь, с этой стороны, также. То же самое, плюс-минус. Вот. Тоже торчит доска, там пена, я вижу. Вот это самый сложный, наверное, участок. Вот примыкание к той коричневой печке дикой. И вот это вот эти углы. Что тут не делай, не знаю. Какую-то в угол эту самую ленту. Мало, просто мало. Сетку запихнуть в угол. Ну, не знаю. Доска. Мне не нравится, что это ложится на доску. Ладно. Ну, вот такой фронт работы. Я буду... Ну-ка, поверну на себя. И здесь я, наверное, уйду от календарности какой-то. Я буду что-то называть, поскольку, скорее всего, большую часть этих работ я буду выполнять один. И это будет день сурка, это будет одно и то же. И больше времени я потрачу на то, чтобы объявлять, какое сегодня число, которое никому не нужно фактически. Ну, кроме собственников, но я думаю, им понятно, как все идет. Так что я попытаюсь показать что-нибудь самое такое интересное, поскольку это все то же самое, что мы делали раньше. Абсолютно все одно и то же будет. А если вот будет не одно и то же, я обязательно акцентирую на это внимание. Пойдем покажу, что купил сегодня в этом самом Смите. Купил еще абразивов. Взял 40-ку. Вот мы с Сашей говорили, что попробуем 40. Все-таки попробуем, будет ли она резать штукатурку, там, где нам надо шлифовать, вот, да, гипсовую. Будет ли она резать, либо будет скользить. Она может скользить. Но я все-таки взял попробовать, взял 40, взял 60, взял 80. Местами 80-60 лучше будет 80 работать. Взял соточку и 240 на финиш. Вот так, где-то еще даже соточку взял, по-моему, да, взял сотку, чтобы там где-то что-то между слоями шпаклевки. И самое интересное, я взял вот чего. Взял попробовать Dolphin. Почему-то это польский Dolphin, Blue Dolphin PL. Мы не работали этим. Раньше позиционируется как ультранежный скотч для
того, чтобы им защищать там, окрашенные поверхности, либо, скорее всего, возможно, даже обои. Но мы все попробуем. Но самое интересное, надпись я видел где-то «Made in Japan». То есть, типа, это сделано в Японии. Ну, не знаю, не знаю. Смит сейчас переключился на инструмент, на материал из Польши. У них там прям много всего появилось. Но вот появился вот такой скотч, как деликатный скотч, как замена Тессе. Потому что Тессы сейчас нет. В данный момент Тесса не представлена в Санкт-Петербурге. Написано 60 дней clean removal, чистого съема. То есть через 60 дней можно чисто снять. Самая, по-моему, Тесса, самая нежная была на 14 дней. Здесь 60 дней. Ну, посмотрим. Ну, а так-то да, сейчас самая основная задача — это пристроить весь строительный материал куда-то вот с другой стороны, где-то вот убрать куда-то под несущие стены и мусор тоже. Ну ладно, организационный день такой полностью. Надо заняться, надо приготовить себе ход работы, чтобы завтра можно было прийти и уже заняться полностью шлифовкой. Еще хотел показать, кстати. Вот. Метла не интересует, а вот интересует вот этот совок. Он с нами уже год. Я просто его подкрутил. В одном месте он только разошелся где-то. Не помню, где-то разошелся, но я его... Получается, из-за того, что... А вон, по-моему, здесь он разошелся. Получается, из-за этого я его просто скрепил саморезами. И вот, и он не сломался. Очень классный, кстати, совок. Год, ничего в нем не произошло абсолютно. То есть можно было даже, если бы я знал, у меня раньше не было такого. Если бы я знал, можно было сразу просто вот так подукрепить. И вообще, ну, сносу нет, он очень удобный, очень крепкий совочек такой. Что у кого планируется затяжной ремонт, либо вы будете у кого-то что-то делать, ремонтировать, он не убойный. Вместо него вот этих пластиковых, и причем им же легко работать. Вот я стою на вытянутой руке, то есть я взял метелку, подметаю просто и вот поднимаю. Очень хорошо с ним работать. Вместо него улететь полсотни, наверное, обычных пластиковых, для которых надо нагибаться, присаживаться, там что-то делать. Это удобно, это классно. Может, кому-то будет полезно. Вот. Практика использования таких вот совков из Петровича. Вот. Так, 15 сегодня число февраля. Я вчера тут все это растащил, все приготовил, но так сегодня работает там по печам товарищ. Я не буду здесь шуметь, просто это все-таки очень шумно, а я как бы теперь в наушниках, и вот, я-то могу спастись от шума, он не может. Ладно, приступлю я сюда, в эту комнату зашел, посмотрел на эту стену, пошуршал правилом, нашуршал вот так. Ну, короче, дичь, я не знаю. Я знаю, как бы это можно было сделать, это можно было бы какой-то, не знаю, по максимуму снять, содрать, и потом по штукатурным маякам все это дело выравнивать, предварительно сделав везде насечку, но нет. Будем мы выравнивать шпаклевкой, будем мы просто шлифовать вот как-то, чтобы пригладить, сгладить все это, поскольку, ну тут понятно все, что вот в этом примыкании, это как бы вот так наштукатурено здесь. То есть сюда предполагалось поклеить обои, прямо вот сюда, понятно. Вот так. Ну вот как-то так вот это все. Тут 3-4 миллиметра везде. Местами больше, чем 3-4 миллиметра. Местами 5, наверное, 6. Вот так. Тут, по-видимому, вот этого куска не было. Там вроде бы я вижу, что там штукатурка все-таки новая. И у этих штукатуров они все-таки как бы пытались подогнуть что-то. У них даже местами получалось под карниз. Но местами там, где не было карниза, оно как-то вот так получалось. Ну, тут не так-то страшно. Тут миллиметра 4, наверное. И вот как-то нужно вот эти бугры все, вот это вот все вот убирать. Вот это вот такое. Все потихоньку убирать и потом подравнивать уже шпаклевкой еще раз. Ну, шпаклевка 4 миллиметра для шпаклевки хорошо, нормально. Ну, тут хорошо. А вот здесь я смотрю, вот я снизу проходил, смотрел. Вот здесь вот так. Ну, тут 6 миллиметров на 2 разделить, если на бугор. 3 миллиметра бугор. Может быть, потому что карниз, ну да, может карниз подгибался, и они как бы как карниз подгибался, но ничего не видно, свет, ну, без него вообще тогда ничего не видно будет, без этой мигалки. Ну, такое какое-то, что-то вот, как-то вот так это все. Короче, буду шлифовать, попробую 40-й пройдусь.
Надеюсь, что она не будет скользить. Ну, я попробую, скажу потом, что получилось. Потому что тут довольно-таки пытались глинцевать что-то, пытались заглаживать, и поэтому здесь довольно-таки гладко. Попробуем, вгрызется ли 40-ка сюда. Нет, 40 не цепляет. Вот видно следы, где 40 проходил. То есть она как бы скользит, проскальзывает. Такое ощущение, вот она как бы не режет, не врезается. 60 лучше, 60 получше. Я сейчас поменял на 60 и нормально. Вот 60, вот то, о чем говорили, что там грит ниже, например, но он уже так не работает. Так оно и есть. То есть 40 проскальзывает. Ну, в других местах она пойдет. Но вот здесь все-таки 60 топ. И, как мне кажется, хорошо. 60 хорошо. В принципе, что-то подравнивается. Убирается какой-то бугор там. Вот. 60 хорошо. А что, вывод, как само собой разумеющийся, 40. По-моему, да, это 40. Точно 40. Вон такой самый. Каменья тут прям огромные. Вывод какой? Я сначала прошел, ну оно само напрашивалось. Я прошел сначала эти самые 60. Убрал весь глянец, типа вот такое что-то гладкое. И потом уже 40-й нормально. Она уже цепляет хорошо и так жирно гребет просто. Ну, осталось вот подправить, видно, возле примыкания чуть. А так вроде подровнял. И тут вот такое еще кое-что присутствует. Ну и тут тоже примыкание, конечно, самое неудобное вот это вот делать. Вот такие дела все. Саша даже помечала, что типа убирай вот это. Не знаю. Ну, вроде как получше стало. Надеюсь, что стало лучше, чем если бы я так не делал. Вот. Так, вот инструментарий. Примыкание к печке. У нас здесь печка. Вот. И вот оно примыкание. Ну, я думаю, вы помните, как здесь было. Здесь была такая липуха. Часть я сколько смог. Ну, я сейчас включу там фонарик. Ну, давайте сейчас. Этот единственный, не мигающий особо сильно. Так его поставим. Вот так. Вот так вот как-то. Здесь была огромная липуха. И вот это классический пример. Лучше бы они не делали. Вот лучше было не делать этого. Лучше вот они дошли сюда, когда штукатурили всю стену, те, кто штукатурил, дошли и лучше бы так оставили. Поскольку здесь можно было подровнять просто здесь и уже аккуратно, спокойно свести сюда. И тот, кто потратил на это время, на то, чтобы вот сделать вот это, в кавычках, примыкание сюда, вот такое вот здесь происходит. Это я еще машиной прошел. Вон, видно. То есть я заглубился там уже миллиметров на 5-6. Он потратил полчаса на вот это вот дело. Реально, он пришел просто наляпал сюда, накидал, разровнял, все готово. Полчасика и готово. Он потратил время, материал и деньги. Заработал рублей там пару сотен за эту работу. А теперь я 2 часа, вот, около 2 часов я вот только вот это выравнивал. И мне надо будет еще шпаклевать и выравнивать. И еще несколько раз шкурить. Вот такое вот, как-то так. Это еще не все сделал, еще вот вниз там где-то метр остался, и тут еще так жирно надо. Лучше бы не делали. Если не знал как хорошо, либо не хотел хорошо подходить, потому что это не то, чтобы я говорил, что типа я могу это сделать. Нет, это может сделать любой человек. При должной усидчивости и спокойном таком понимании, что надо хорошо сделать аккуратно. Это было сделано очень неаккуратно, это приходится переделать, поскольку на такое ни обои, краска, ничего. Ладно. Поделаем чуть-чуть примыкание. Вот так здесь как-то, вот так. Там у нас, не знаю, миллиметра 3, наверное. Вот тут еще веселее. То есть это отсюда где-то надо цеплять вот так. Вот так вот. Прорезать себе. Вот так вот. Ой, вот здесь еще. Это чисто с целью создать себе хоть понимание какого-то чего-то, потому что отсюда я поставлю свет, ничего не видно. Она как бы плоско заворачивается. Вот так вот. Так, реноватор. Вот такая насадка с этим самым, с напылением алмазным типа. Ну, поехали, что.
Это еще не все, конечно же. Но, скорее всего, надо будет еще так делать. Еще дальше сюда зайти. Поскольку я подошел, сюда шли в машины, но как бы, если бы она дальше могла пройти, ее чуть подворачивала диск. Ну, почти. Вот там миллиметр, там уже миллиметр. И еще надо ближе подходить, жестче. Вот еще чуть-чуть, прямо здесь. Это, конечно же, мне нужно делать весь этот участок. А вот, кстати, сколько насыпалось, это сверху тут вот так вот. Это все, что сверху я снял, только оттуда. Там 1,5 метра, чуть больше, 1,70 м, наверное, 1,80 м. Неудобно зарылся, потому что левой рукой еще. Но это не суть. Это не страшно. Это можно закрыть. Ну, вот так теперь. Вот здесь еще чуть-чуть. Дальше я не буду эти самые реноватор делать. Брусок. Параллельца такой, да? 80-я наждачка. Поехали. Вот так. Там меньше миллиметра уже осталось вот только здесь. Но туда уже нельзя лезть абразивами, поближе сюда, к этому, к изразцу. Поэтому циклей. Аккуратно циклей. Там уже изразец кончается, а нет, не кончается. Надо еще аккуратнее. Надо аккуратненько от него отходить. Неудобно мне. И света нет, чтобы в темноте все. Надо проявить рисунок чуть-чуть. Изразец же. Надо его вычистить от штукатурки. А там облом. Это облом уже туда. Я потому что глубже зашел туда внутрь. Там конец изразца. Ну хорошо, слава богу, так. Ну вот. Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Вот отсюда можно смотреть, как бы, заворот туда. Взять ножик можно аккуратно. Ну-ка, я сам себе закрываю, ну, не знаю. Мне так неудобно. Есть. Главное, что я глубже зашел туда. И вот это уже пойдет, потому что там меньше миллиметра. Так, если посмотреть на палец, там сколько там меньше миллиметра уже. Ну, я бы еще, может быть, чуть-чуть подчистил. Еще можно вот так, чуть-чуть глубже. Прям будет там доля миллиметра. Все равно отсюда надо выводить еще одну линию, одну плоскость вот так. С метровым провилом вытаскивать ее вот так, сюда, в эту сторону, получается. Ну вот приблизительно вот так я это еще не закончил. То есть приблизительно вот так выглядит разделать сделанное. Лучше бы, реально, лучше бы вот как у них пошло, вот сколько они пришли. Вот они пришли там. И лучше бы оставили. И тогда можно было бы выровнять вот этот
неровный, возможно, край, подровнять и уже от него красиво подойти нормально, по-человечески, вот сюда к изразцам, к печке, собственно, самой. Но нет, но нет. Теперь приходится вот так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть вдалбливаться вот в это такое. То есть вот такая глубина получилась у меня. Вот настолько надо выравнивать. И еще это неровно. У меня не получится сделать идеально, конечно же, потому что у нас карниз, он кривой, и они чуть подгибали маяки там к карнизу, и поэтому оно получится в плоскости плюс-минус. Но вот отсюда надо выйти, как бы от печки надо выйти, желательно бы более-менее ровно. Вот так, чтобы в плоскость была вот так вот, и вот так, чтобы было хорошо все. Вот такое вот занятие веселое. Там уже вон почти пол-ведра стряхнул оттуда. И вот как-то вот так. Короче, не весело это и не круто. А делать надо. Надо сделать, чтобы оно все встало вот так вот. Ну вот так вот оно. То есть все, что было сделано быстро, быстро, быстро. Хоп-хоп-хоп. А потом надо часы просто сидеть, тратить кучу времени, энергии на то, чтобы сделать хоть как-то близко к тому, как оно должно бы получиться. Так, маленький коридорчик. Я что-то не догадался. Ну, я показывал, как тут было. Тут было вот так. Здесь, я поднимусь, покажу. Тут кирпич же. Печка, кирпич. И он вытарчивал вот так. И плюс они где-то прошли по кирпичу, видимо, эти товарищи, кто штукатурил. И как бы вообще было отогнуто. Плоскость была вот так лежала. И сюда, в эту сторону, как бы вот так. Тут все загибалось сильно. Как оказалось, там тоже вон пузо было. Я сначала машиной снял сколько-то, ну, начиная отсюда я работал, и, наверное, миллиметров 5, наверное, снял вот этот квадрат, как бы приложил его, но в конце, там же было вот так оно и получилось, вот как бы загибчик. Мне пришлось взять все-таки реноватор, вот эту насадку, она классная, быстро ее. Пойдем. Тут была трещина, замазывали ее этим самым гипсом со шпаклевкой, и она тверже, чем штукатурка. И получалось как бы, ну, стандартно, перешкур по краям, то есть шлифмашина идет, а сошкурить ее тяжело. Поэтому я здесь тоже вот прошел реноватором, и здесь полностью реноватором все. Вот, я думаю, камера видит, как я позбивал здесь чего. То есть вот этот блок полностью весь до сюда прошел, и там тоже. Там было вот так пузо почему-то, не знаю. И вроде бы как подровнял, стало лучше. Сейчас посмотрим, что это подровнял. Вот так. То есть я сделал здесь под шлифмашину. Сверху вот так, понятное дело. Низ вот так. То есть мне надо просто свести в какую-то подобие плоскости вот здесь. Сюда. И понятно, что я столько не срублю самой машины. А вот сейчас уже легче, после того, как я нарвал тут этой штукой, реноватором, нагрыз всего. Так будет легче. Как раз вот эти следы я уберу. Получается, вот эти жирные зарезки. Как раз получится то, что надо мне. Да? Да. Вот так. Вот так, вот так, вот так. Там 3 миллиметра, как раз вот здесь можно будет пройтись. Так. В углу там было вот так где-то, наверное, изначально. Вот такое что-то было. Перелом такой. Теперь вот так получилось. Вот я считаю, так пойдет уже. Вот. То есть туда просто плоско загибается, ничего такого. Так, перехвачу камеру. Вот я прижал здесь снизу, и кверху она загибается вот так. Тут под покраску это будет норм. Потому что дальше врываться в нее я уже не вижу. Как бы, ну, это надо, не знаю чего, чем тут грызть ее. Вот так получается. А здесь было где-то вот так. Я помню, приходило вот прямо вот сюда. Это было вот так приблизительно, наверное. Вот. Столько пришлось сгрызать всего. Свет этот один тут, и он как бы не особо, что посмотришь под ним. Ну вот где-то здесь, начиная сантиметров 50, вот где-то здесь 50 сантиметров, ниже моей руки чуть-чуть будет. 50 сантиметров подгибается плоскость кверху. Вот так. Вот так. Я еще буду сейчас собирать вот это. Ну, видно. Или не видно, не знаю. Я вот до сюда дошел реноватором где-то. То есть это все зарезки вот эти, все надо будет убрать как раз шлифмашиной, как раз на нужную глубину и уйдем еще глубже. Сверху можно и оставить под шпаклевку, а здесь как раз нормально будет. Потому что еще больше, все-таки маленькие, это надо, чтобы все такое крупное было, чтобы прям грызть им, прям вгрызаться. Но не особо вгрызешься, потому что здесь где-то вот кирпич прямо вот здесь, вот видно светленькое, это тогда, а раньше штукатурили, это уже мы штукатурили. Вот, где-то здесь есть кирпич прямо рядом, там было вот так, наверное.
а я уже сколько-то съел туда. Вот так, такой коридорчик. Смотрю, ничего не потрещало на самом деле. Все с ним хорошо. Ну, вроде бы, видимо, так. Он маленький, что хотите, он 2 на 1,5, там, такой где-то. Ну и отдельно, конечно же, отдельно надо будет пройтись потом вручную, вот это все вот, поубирать эти сопельки, грязьки вот эти. Ну и, собственно, подшкурить. Но это можно будет делать уже когда все будет готово здесь. Когда можно будет шпаклевать, там приготовлено, когда будет. Ну да, наляпали немного, ничего такого. Сами себе наляпали, сами и разляпаем. Ну вот так вот. Ну что, получается, конечно, все это далеко не идеально, но как бы это лучше, чем если так не делать, как по моему мнению. Иначе что, надо было перестраивать кирпич полностью, который сюда выходит. Нет, так тоже будет хорошо, особенно если здесь будет краска, а не обои. Это будет вполне себе закроется все, светленькая краска, и все будет хорошо. Так, я продолжаю в этом коридорчике развлекаться. Дошел я до гипрока сюда. А тут вот так, ну как везде света нет. Так, чисто видеофиксация. Вот так вот закинули зачем-то. Я не знаю, зачем это было сделано. Но, я думаю, понятно, что тут происходит. И все это надо очищать. Туда вниз как-то полегче, но все равно. То есть, что предполагалось потом вот с этим делать? Ничего, наверное, не предполагалось. Я не знаю, у меня нет объяснения. Но теперь это надо вот так, по чуть-чуть, аккуратно, отрезая отсюда под углом туда, внутрь, чтобы сетку отрезать. Аккуратно срезать. Даже не срезать, а вот так это самое, царапать, не знаю. Вот так, по чуть-чуть. Вот так. Что предполагалось делать здесь? Мне непонятно. Наверное, что-то предполагалось. Когда они вот так вот налепили вот эту залипуху в ладонь, практически толщиной, не знаю. Вот так вот. О, весело. Продвигаемся, потихоньку продвигаемся здесь. Вот тут отрещало. Тут один раз отрещало, вывалили, еще раз закинули. Это я уже расшил. Тут держится теперь. Она хорошо держится, поскольку я сюда накрутил еще саморезов. И сюда еще вкрутил кусок этого самого маяка. И закрасил этой зеленой жижей, этой противокоррозионной. Ладно, сделал вот этот проем сегодня еще. Уже там поздно было, в 6 не хочется шуметь. Но здесь еще более-менее. У нас есть еще там, ну, это портал, скажем. Портал, почему не портал? Портал, порт, дверь, порту. Есть тут ниша будет веселее, мне кажется. Ниша прям дикая тут. Ну, потом посмотрим на нее. То я забыл там что-то показать. Хотя там можно было, тут бугры были большие. Сейчас здесь очищаю. Вот здесь уборная у нас, вот, дельфинчики. И это самое, очищаю с двух сторон, чтобы что-то сделать здесь по-нормальному. Если у нас с той стороны, где у нас гипрок примыкал, мы как бы просто штукатуркой заделали, потому что там было плотно, и он как бы плотно подходил. Где-то там чего-то, какая-то щелька была небольшая, то есть это было норм. Тут совершенно не норм, потому что тут провалы и ямы. С этой стороны доска. Вот. Вот я уже рассказывал, да, здесь, что вместо того, чтобы приблизить, вот это наша стеночка, как бы вот эта, вот наша стенка, часть проема, которая, кстати, уже трещал. Местами потрещали проемы, это нормально. Мы сможем переделать. И она как бы повторяет уровень той стены старой, к которой они как бы прислонились. Да, и они, ну, почему-то, не знаю почему. В общем, моя задача такая, я вот, отбираю потихоньку пену эту, которая здесь ненужная, с этой стороны. Вот так вот делаю. А с этой стороны прорубаю сюда, потому что там тоже пена. Вот. То есть оно уже давным-давно тут трещало, видно, там трещина везде. То есть здесь пена. Здесь как бы гипрок кончается, и вот пена. Мне она там не нужна, поскольку это все вывалится. И я думаю, что эти места можно будет заделать фиброластиком, коего у нас осталось много. Так что вот такие занятия. Подчищать, все вычистить, расчистить эти швы все. Не быстро, да. Пойдем посмотрим, чего Саша там делает. Саша сегодня к части уже тут подшкурила всякого разного. Посмотрела за мной, пересмотрела этот проем, что я там понаделал, вроде норм. И вот тут, это что, мыло тут? Ты тут мыла? Мыло. Мама раму? Ну. Мыла мама раму. Саша закручивает, прикручивает прикрутки. Вот нашла какой способ чего. Это самое, чем ты пользуешься? Вот этой штучкой, да? Отрезает. Не то, чтобы нашла, подумала, а что же мы этим не пользуемся? Ну, потому что у нас нет опыта особенного, укрывки труб. И это самое.
Чего она? Отрезает. Нужна сообразительность. Ну, и так есть куда применить сообразительность. Отрезает этой укрывной пленки кусок. Плохое. Не Класс. показывай. Ну ладно, не буду Плохое, показывать. плохое. Не буду показывать. Отрезает кусок, потом вот обернула, вниз опустила и отсюда скотчем. И норм. Надеюсь, что это что-то защитит. Но с той стороны, в левой стороне квартиры это защитило. Как бы. Ну, надо их укрыть, чтобы они же такие чистенькие, классные. Вот. Надо бы их приукрыть, чтобы не заляпать грунтовкой, которую потом очень трудно будет от них отмыть, если вдруг мы на них наляпаем. Так, у нас тут товарищ занимается окнами, там, меняет створки, что-то туда-сюда. Самое время посмотреть, поскольку сегодня 1 марта, самое время посмотреть, как пережили зиму вот эти вот части. Тут фактически тут продувает везде. И у нас с той стороны, там тоже, там даже нету как бы деревянной части, там просто пленка с той стороны, вот квартиры. Ну ничего, вообще ничего. То есть я смотрю стыки. Меня интересовали именно стыки. В одном месте отошло чуть-чуть, я видел, но мне кажется, из-за того, что все-таки там что-то где-то подбивали, еще что-то. Но так, в принципе, это пережило зиму. Здесь холодно, здесь реально холодно. Вот. Ну, хорошо, наверное, это хорошо. Я не вижу видимого растрескивания нигде. Видел растрескивание вот здесь, где-то, по-моему, из-за того, что, может, вставали на подоконнике или еще чего. Может, холод, не знаю, где-то что-то было в одном месте. Вот здесь нашел. Вот, но она отошла, да. Надо будет переделать, значит. Но здесь постоянно продувалось. То есть здесь щель постоянно продувалась здесь. То есть оно эксплуатировалось ненадлежаще, как мне кажется. Ну, мы переделаем, конечно, но все равно. Вот такое вот. Еще продвигаюсь в шлифовке по этому коридору. Большую часть я сделал уже. Я сделал маленький коридорчик, пошлифовал вот этот вот портал. Пришел сюда, на эту стену нашел там маяк вверху залепленный. Ладно, окей. Ну, не знаю, местами плохо, местами вот так. Я вот не знаю, дождусь, может, собственника скажу, что. Надо бы, по идее, мне сюда сбить этот. Или сам, может, выбью аккуратно. Потому что там они примазывали углы. То есть можно было поступить так, можно было его как маяк закрепить, ровно выставить, как бы по маякам, да, тут же маяки были, ровно его выставить, как бы, чтобы он стоял уже, как по маяку по нему работать. Нет, они примазывали. Вот видно вот здесь саму примазку, то есть, ну и как бы, ну вот. Вот так. Там немного, но все равно, включая то, что здесь, на этом самом. На маяке тоже движуха, то есть как бы надо стачивать все это. Ой, вот тут мне весело. Ну-ка, руку перекину. Сюда вот дошел до этой. Вот тут вот так местами. Вот такое вот что-то. Надо очень аккуратно. Я под цветом этим самым. Сейчас не включаю этого чувака. Тут вчера я не закончил, потому что тут была как бы задвижка какая-то, вот это все, и я стараюсь до 6 работать, ну вроде норм, вроде хорошо. Вот тут какой-то бугор был тоже. Стараюсь не сильно, потому что он хотя и не шумный, этот пылесос, не сильно шумный, но это постоянно. Я надеваю наушнички, вот, и как бы мне это нормально, но людям сверху, снизу не очень-то нормально это все. Ну вроде нормально, я еще раз просмотрю, конечно, чтобы не оставалось бугров хотя бы, потому что мы будем шпаклевать, мы выровняем еще что-то. Вот. Так что вот, да, вот этот целлюлитик, надо все это хорошенько счистить, прочистить, и наконец-то, может быть, я дойду до конца этого коридора. О, еще этот портал есть здесь. Здесь какая-то залипуха у них была на этих проводах тоже. Я этой кирочкой, аккуратно, потому что такого налеплено было. Но я не стал это снимать, неважно, короче. Осталось немного, остался вот этот проем. Надеюсь, может быть, я смогу закончить его и приступить дальше что-то делать. Не очень-то быстро это все идет. Приходится по несколько раз по кругу просматривать. И да, я начинаю с 60-м, потом 40-м номером прохожу, потому что 40-й на глянцево не зацепляется. Он видно, глянец такой. Он не может зацепиться. А если 60-м подсбил, где-то вгрызся, и уже 40-й дальше нормально идет. Уже можно как бы полноценно, вот, но до такого состояния полностью глянца нет. Все как бы подготовлено, хорошо зацепится сюда шпаклевка. Я так думаю. Короче, отбил аккуратно молоточком, подрезал оттуда ножом. Вот, ножиком подрезал, молоточком отстучал. И вот теперь вот так.
Все не выступает, надо просто шлифовать вот этот бугор чуть-чуть там. Все, но так оставлять было бы плохо, потому что тут более-менее нормально, везде дальше все хорошо. Но здесь она у них оттопырилась, никто не обратил внимания. Потом посадил их глубже, эту сетку вот эту, ячейки эти. Сошлифует, и нормально, потом подштукатурить. Все равно надо еще и здесь подштукатуривать, и там, где-то поднимались провода, туда-сюда. Короче, тут будут еще штукатурочки присутствовать местами. Вот это тоже надо будет, значит, так сделать. Но уже я их как бы увел в сторону. Они уже не мешают. Так, в этой нише не получилось у меня. Я сверху еле-еле сделал. Но именно этой самой такой машиной не то. Короче, надо проходить чуваком вот этим. Потому что эти бугры тут, я не знаю, он растянутый такой сюда. И он, наверное, до миллиметра 4-5, короче, проще пройти ею. То есть я раз прошел, потом еще раз просмотрел, еще раз правильцем посмотрел и еще раз прохожу. И только потом уже пройду 40-ковкой. Ну, именно диском. Посмотрим. Ну, так-то лучше уже отсюда смотреть. Так лучше уже. И еще потом пройду с дисками, будет вот как здесь, в принципе. Вот. Ну, видно, тут все нормально, все стало плоско, наконец. Вот. А так-то вот такое. Да, местами повыбивал, здесь и снизу повыбивал. Здесь пришлось врыться прям, потому что здесь была эта штука, они как бы как-то сделали. Сверху там был гвоздик. Я провел несколько часов, там выравнивал за этой трубой. Там печка с той стороны, она уходит туда в дымоход. И там был гвоздик, там просто был гвоздик, и здесь был гвоздик, да. То есть, когда они видели гвоздик, эти чуваки, это было слишком сложно, это, ну, как бы вытащить гвоздь не надо так. Они же штукатурили прямо на гвоздь, то есть он торчит, а там торчал на сантиметр почти сверху. И они так на него и штукатурили, короче. А что им зачем надо было? Ну, вот так, как-то так. Так, вот эта часть коридорчика. Я здесь прошел 60, потом прошел еще плюс 40. Все равно поставалось кое-что у меня тут. Но вот самая дичь вот здесь. Вот здесь почему-то у них получился перегиб. Они как-то, видимо, здесь сломали эту стену. Вот так. И это я уже прошелся здесь. Но все равно мне приходится сейчас работать этим чуваком. Все равно. Я думал, нет, не получилось. Думал, получится, не получилось. Потому что здесь вот так. Ну, как бы много. Реально много. 3 миллиметра. 4, наверное. Это единственный такой бугор здесь. Здесь я уже поделал чуть-чуть, но все равно мало. Надо бы еще. Вот. Еще надо. Короче, очень медленно. Это очень медленно. Уже больше недели, наверное, сражаюсь с этим коридорчиком, с этими штучками. Надо двигаться дальше. Все равно. Попробую еще раз. Знаете, надо. Да. Уже меньше. Но все равно вот этот перелом здесь. Да, как раз вот на этом месте. Ой, разобрался чуть-чуть с этой стенкой. И то в таком плане, что я взял 2-метровое правило, даже 2-метровое правило. Прислоняю сюда, и у меня тут как бы, ну вообще классно, вообще. Я не знаю, там фактически там доля миллиметра где-то зазор. Это при том, что я шлифовал, это же я не делал с нуля. А вот в чем проблема оказалась. Оп. А проблема-то вот она где была. Раз. И раз. И там 3 миллиметра. Загнули, короче, уголок согнули. Да. Походу она у них текла. У них стекала. Вот видно линии маяков. Вот маяк был, вот маяк. И везде здесь были бугры. А внизу вообще, внизу там наплыло огромное. Ладно, сейчас перекину на себя. Это я не то чтобы осуждаю работников, тех, кто здесь делали. Здесь делали люди, которым надо было большой метраж, именно делали, выполняли работу люди, которым надо было большой метраж сделать за короткое время. И они делали как могли, как у них получалось. Штукатурка была здесь гипс-актив, лома гипс-актив. Она непредсказуема. Она предсказуема в том, что она геморройная. То есть огромные объемы ею надо либо очень слаженной бригадой делать, я так себе представляю, поработав ею, что чтобы какие-то большие стенки, какие-то большие объемы надо делать, если надо делать, то это
куча народу должна закидывать ее, а сзади через там определенное время, и то в зависимости от мешка, через 2 часа, либо через 4 часа даже она еще живая, надо проходить ее подрезать, либо делать по чуть-чуть. Непредсказуемая и такая, она довольно сложная, если пытаться ею делать хорошо, гладко, как бы классно. Ну, у них не стояла цели у этих ребят, так что я никого не осуждаю, просто для меня это сейчас вылилось в большой такой странный геморрой, то есть я шлифую, а оно как бы намного лучше не становится. А почему? Потому что стенка как бы у них вот так вот все пошло. И плюс они примерялись под карнизы везде, пытались они попасть в плоскость старых стен, как бы не вылезти за карниз, и, соответственно, у них кое-где маяки пошли как бы чуть пузой. Ну ладно, уже как есть, так и есть. Но на самом деле очень много времени уже ушло на то, чтобы подшлифовать, хотя попытаться это выгладить в какую-то такую плоскость, хоть подобие какой-то плоскости гладкой. Так, а Саша, вон она, идет прямо сюда, смотри, идет к нам прям. Она параллельно будет заниматься вот этим геморроем, который мы сами себе сделали, а иначе мы не могли. Ох, какая полка толстая. Должна быть вот такая, но здесь плоскость была вот эта, у них ушла вот так, здесь старые валики, полностью как они были исторические старые вот. И они чуть-чуть как бы подгибались. Но плоскость штукатурная здесь ушла внутрь, а здесь у них, вон, она ушла вот так, сюда. И поэтому, чтобы это исправить, вот как-то выгладить вот эту вот всю штуку, пришлось сделать вот так. Сейчас Саша будет переделать валик. Вот так вот надо сделать. Так получится. И сюда надо будет вот настолько, наверное, еще... Ты что? Ну... Смотри, еще смеется, радуется еще. И вот настолько надо будет выйти еще сюда. Получается его как бы вот так провернуть чуть-чуть. Ну не брызгайся. Вот какой пирожок. У тебя тут тортик. Веселый тортик. Не очень-то веселый. Не очень-то веселый. Нормальный. Он, в принципе, очень кривой. И так не получается, да? И так не получается. Совсем ничего не получается. Если так прижимать, то вот он. Да. Вот отсюда поснимать. Надо вверх еще поднимать. Ну там шпателем можно потом добрать. Ты вот тело может попробуй сделать. Оно уже стынет хорошо так. Ну, гипсошпаклевка, гипс с GS-кой. Стандартная смесь наша. Ну посмотрим потом. Не будем ей в руки заглядывать, что он наделывает. А вот наделал кое-что. Подчешешь, говоришь? Ты говоришь, подчешешь. Подчешешь. А вот так как-то. Ну, оно чуть-чуть все-таки остается здесь, но больше сюда нельзя было уйти. Сюда, если пытаться сюда наращивать, тут надо весь откос менять. То есть и так это мы делаем... Так не получается, и так не получается. И так это как бы необходимость вот это была. А я тебе говорил, не выравнивай здесь особо. Она типа, о, тут обои будут, надо выровнять. Ну вот, выровняла, теперь выравнивай дальше валик по плоскости. Да, да. Ну так получше вроде стало. Так вот, если фронтально смотришь, тоже норм. Все хорошо. Сейчас визуально это все выглядит приемлемо. Приемлемо визуально выглядит. Ну ладно. И заняло не так много времени. Ну да, ну хорошо. Хоть так, хоть что-то. Удобная штучка этих провилец. А ну-ка покажи, дай-ка. Этими провильцами очень удобно резать. Вот этой частью. Собственно, чем она там сейчас занимается. Как, не знаю, как рубаночком таким. Да? Ну, по сути, так и есть. Как рубаночек. Вот этой частью просто. Ну, она тут не особо Я такая даже острая. заканчивала специально. А? Да? Ну вот. Ну, не конкретно здесь, а вообще. Ну да, можно кое-что вот так вот срезать, особенно вот чуть где мокрое, прям хорошо. То есть у тебя получается есть упор,
у тебя есть направление, вот так, если смотреть, есть направление, есть упор, и можно вот вниз что-то, так как бы двигая вниз, можно что-то резать, ну или вверх. Мы много где так поступали, это удобные штуки. Ну, все они удобные, эти правилечка маленькие. Вот так-то. Ты наелозила, ты начесала, ты все темное. Ну, зато потом пошпаклюется и будет нормально. Само пошпаклюется. Угу. Да. Не хотел это особо показывать, потому что говорил, вот там типа, что вот разные условия бывают у людей, что поставлены какие-то условия под подоконниками, но тут реально под подоконниками местами мы уже почистили. Местами прям наплывы на сам подоконник. Те, кто красили подоконник, так и покрасили снизу под подоконником. Ой, вот так местами. Ладно, это фигня. Ой, вот не фигня. Зацепил кусок, и она полетела вся. Вот так. То есть это все вот так. У меня нет слов, у меня одни выражения, ребята. Это видно было на сухое уже, либо чуть-чуть такое уже прихватившаяся шпаклевка, гладкая, не шпаклевка, а штукатурка гладкая. И здесь шпаклевали штукатуркой. Вот так. То есть вот таким слоем доштукатуривали еще. И вот так. Вот так вот. Короче, у меня было очень плохое настроение связано с этим всем. Там бугры, то есть я не могу. Я Сашу позвал, Саша, говорю, давай посмотрим вместе. Там в одной комнате, в первой, в второй, давай посмотрим. Я не могу представить себе даже, как они строили здесь. Здесь как-то вот так. И радиаторы им не мешали, и не было труб. Была одна какая-то труба торчала здесь. Ничего не мешало, ничего не мешало. Я не знаю, что делать, короче. Ну как, знаю, что делать. Мучиться, страдать, придумывать себе, не знаю, что-то еще. Тут лучше бы, конечно, потом снять радиатор, поскольку это все вот так. По низам. Ну там, где тонкий слой, она еще держится. Где толстый слой, она все уйдет. Вот так. Вот такое. Я не знаю, короче. Мне это не нравится. Это не может нравиться никому. Ой, закончил я по этим коридорам, по этим двум комнатам, закончил я подготовку под шпаклевание. Здесь сделал гипрок лентой, проклеил. Все приготовил, чтобы можно было тоже шпаклевать. Здесь очень это много времени заняло. Там отвалился, да, у меня кусок полностью отвалился, штукатурка. Не знаю. Здесь какое-то месиво проводовое, тут была залипуха, вот такая, это дичь вообще. Здесь криво-косо как-то подровнял, но наконец-то я закончил этим самым жужжать этой жужжалкой, этим реноватором. Я обеспылил, но все равно надо, конечно, надо же прогрунтовать. Я сейчас думаю, прогрунтую хотя бы вот эту комнату, и тут маленький коридорчик, где вот гипсокартон, где, откуда я начинал все. Тут работают же еще, сейчас куча всех набежала, то есть и электрики, и по печам работают ребята. Мне не очень-то это удобно, ну ладно, никто не говорил, что будет легко. Надо оклеить. Тут хорошо мы договорились с парнями, что они не делают пока эту часть. То есть затирка, вот это все, какие-то подкрашивания, что-то они делают вот по этой части, только не в этом примыкании. Поскольку это примыкание вот здесь у нас готово, а здесь не готово. Здесь будет подравниваться что-то и вот такое вот. Поэтому они сюда не особо залезают, как бы в этот угол, оставляя мне возможность что-то здесь делать. Здесь надо шпаклевать, здесь надо выравнивать, подравнивать, как обычно. Я решил попробовать вот этот скотч, поскольку там и местами подкрашено, еще что-то. Вот я показывал, по-моему, это Dolphin, Washi Tape, типа сделан Made in Japan. И тут, не знаю, сфокусируется, нет, вот тут, где мой большой палец, написано 60 дней Clean Removal. Типа чисто можно за 60 дней снять, 60 day. Ну, не знаю, попробуем. Я хочу обклеить вот здесь, возле этой самой печки, чтобы можно было грунтовать, и чтобы грунтовка не заливалась туда, на печку. Вот. И где-то я найду место и приклею, где-то, может быть, на подоконнике, наверное, на подоконнике где-то.
Либо изнутри где-то открою створку и изнутри там где-то приклею, поставлю дату, напишу карандашиками, через недельку и попробую снять. Ну, хотя бы там. Ну да, думаю так. Посмотрим, как это работает. Потому что Тессы, ну вот не знаю, Тессы нет. Когда я искал нормальный деликатный скотч, Тессы уже не было. То есть вот эта желтенькая или розовенькая Тесса, которая всем удобна, всем понятна, нет, ее нет. Может, сейчас появилась, но я хочу сейчас попробовать именно этот скотч, поскольку нам надо будет красить же, нам надо будет красить вот сюда, открашивать вот это все. И нам надо будет очень много клеить такого скотча. Вот. Ну, не конкретно этого, а какого-нибудь деликатного скотча. Так что вот такие дела. Попробую. Надо будет что-то делать, уже начинать шпаклевать, чтобы ребята здесь могли заканчивать. Ну и самому тоже продвигаться. Благо я закончил все эти работы по шлифовке. Ой-ой-ой. Много здесь хороших слов, интересных прозвучало, многоэтажных при этом. Ну ладно. Значит, так и сделаю. Попробуем, посмотрим потом, как это сработает. Способно ли оно? Да, кстати, там у них водоэмульсионная краска. Это не какая-нибудь, это самое, на деревяшке, не алкидная какая-нибудь, не, это какая-то водоэмульсионная краска там по дереву. Вот, так что и у нас Unibop скотч, типа, который заявлен за 3 дня, на 3 дня, что можно снять, на 3 дня он вырывал краску, местами отрывал, где там был где-то зацеп, видимо, ему, и местами было такое, случалось, что он краску цеплял за собой. Попробуем этот. Я начал обклеивать, и что я скажу? На отрыв, вот если вот его так вот рвать в сторону, отрывать, собственно, ленту саму, он довольно легко рвется. Это на уровне где-то Тессы розовой. Но на приклеивании он какой-то как будто с полимером каким-то, с полимерным материалом. Это не бумажка, то есть она вот как умеет. То есть она сгибается, она огибает вот такой контур, она как-то приблизительно там огибает. То есть его можно прижать. Вон прям видно, я прижал. То есть она растягивается, ну, в принципе, пока прикольно, пока вот можно что-то делать. Ну, как бы хорошо. То есть это плотненько, это прям плотненько, вот там загибчик какой-то есть, там чуть-чуть, там как бы выдалось чуть-чуть. Вот я его прижал, отсюда не оторвалось. То есть видно, да, то есть я смог его хорошо прижать полностью по всему вот такому сложному контуру, по такому сложному рисунку, по рельефу. Ну, прикольно, прикольно. Скажем так, это прикольно. Посмотрим, как это будет работать на краске. Нам же важно на краске. Здесь-то понятно, я просто защищаю. Ну, плюс здесь все подкрашено уже. Вот. Так что хорошо, пойдем посмотрим. Здесь цепляли форточку, покоцали чуть-чуть, но я нашел место где-то рядом. Думаю, чтобы на виду было мне. Еще потом подкрашу. На недельку оставим. Написал число, а уже пальцем стер. 16 сегодня, 16.03. Я сейчас допишу еще раз. Наклеил на него обычный скотч. Вот. Вот так допишу 16 число. 16.03. Вот. Наклеил обычный, потому что по нему особо не... хотя пишет. Но можно было так и не делать. А ну-ка, давай-ка снимем его. Вот так сделаем. Ага, так даже лучше. Ну-ка. Вот так сделаем. 16.03. Ну и посмотрим. Я думаю, дам ему недельку, наверное, постоять. Он прям на краске. То есть, ну как бы, посмотрим. Я думаю, Unibop оторвет краску, если ему дать неделю. Спокойно, он ее просто вырвет. Он приклеится, он вклеится прямо в нее. Посмотрим. Но пока мне нравится, как это облипает, как он работает, как он подвижный. Не знаю, у меня небольшой опыт работы с этими материалами, с деликатными скотчами, но какой-то имеется, с Тессой есть опыт. Посмотрим, как это будет работать. Я подготавливаю тут все под шпаклевание, погрунтовал. Здесь погрунтовано, здесь запылесосил, здесь запылесосил, там работает, шуршит электрик, но я не покажу. Здесь тоже приготовил все до конца фактически. Так. А тут Саша. Пришла ко мне на помощь, Саша. Александра. Вот, делаю. Александра, ты где там? Ну, покажись-ка. Не надо так снимать. Покажись-ка, не надо так снимать, подбородки. Короче, она не помогает. Я вот тут кусман отошел, больше, чем полстены. 2 раза прошел правилом, потом еще пригладил большим шпателем. И она еще раз сейчас перешпаклевала. Потому что надо дать доступ этим товарищам к печке. Вот. Сейчас она оформляет мне примыкание, чтобы потом осталась такая сухая работа, только пошкурить. Или мокрая? Нормально. Нормальная сухая работа, чтобы осталась.
Потому что она аккуратная, я не такой аккуратный, она лучше аккуратная, она все сделает классно. Ну, как бы более аккуратно, чем я бы сделал, наверное. Хотелось бы верить в это. И так это будет, если это будет готово, то это будет классно. То есть этот блок будет как бы с печкой закрытый, можно будет смело уже штукатурить. Ну, вот эти места еще гаденькие за трубами там везде. И здесь я тоже прогрунтовал, и мне осталось прогрунтовать только одну стену в следующей комнате. И можно будет шпаклевать тут, вышпаклевывать по-всякому. Что? Ничто. Понятно все. Не, норм, хорошо. Уже лучше, наверное, чем было. Хотелось бы верить, опять же. Так, я чищу отстойник, ну, где моются венчики всякие разные, воду сливается, вода уже такая отстоявшаяся, падает на дно, водичка сливается в унитаз, да. И вот на дне, там работали с цементом, вот такие куски. Это цемент, ЦПС-очка. Ее приходится вот там вот отдирать. Так вот, если вот так не делать, то это все будет, вот это вот все залипает где? Правильно, оно залипнет в трубах, если мыть напрямую, ну, как бы в канализацию. Опять в тему отстойников, да, может кому-то это неизвестно. То есть надо мыть венчики в отдельной таре, ждать пока отстоится, сливать воду, и потом вот это, жижа вот это выкидывается в мусорные мешки. Прям в мусор, оно быстро высыхает. Иначе вот это все, вот эти вот куски цемента могут быть прям на трубах внутри. И будут там, естественно. Так, ну что, как-то оно продолжается, все скучно, медленно, но как-то идет потихоньку. Я пошпаклевал здесь. Пошпаклевал здесь гипроч, пошпаклевал немного здесь и пошел в ту сторону. Я думаю, кстати, да, вот эти вот места, где доска, там же доска, вот здесь доска. Я сначала гипсокартон зашпаклюю, сначала выведу эти плоскости, и потом только уже здесь буду заполнять. Ну, такая пока мысль такая. И, короче, что, намечается некое веселье, вот такое, кое-какое. Веселье оправданное, потому что сюда собираются в скором времени прийти ребята, которые будут делать полы. Везде, вот здесь будут делать полы по всей квартире. И полы будут деревянные. С другой стороны, сюда, в эту квартиру, надо будет изготовить еще вот такой подобный карниз, как в этом самом, как у нас в коридорах, везде в коридорах и в этой самой, в кухне. Сейчас покажу. Вот такой же карниз, и он пойдет у нас и сюда. Вот сюда пойдет он. Пойдет он в уборную и еще в одно помещение. В уборную. Сюда тоже пойдет он. Он везде одинаковый. Здесь одинаковый, там одинаковый. И вот как бы такой некий вспомогательный. Это же раньше коридоры были, карнизы в коридорах, вот эти вот галтели, да. Они были более простыми, потому что здесь тусовались только, в массе своей тусовалась только прислуга. А господа тусовались везде в комнатах. И поэтому сюда какие-то излишества они как бы не применяли. Он есть, какой-то есть, но не очень-то такой прям вычурный по сравнению, например, с этим самым, с карнизом, который здесь, да? Да. Так вот, это я к чему? Это к чему? Это к тому, что надо там метров 25, и надо этот метраж надо тянуть, вытянуть на столе. А когда там будет уже пол, то тянуть не получится, когда пол будет деревянный. Поэтому тянуть надо сейчас, и это кое-какое развлечение, да? Это развлечение, чуть-чуть отвлечься от какой-то рутинных этих шпаклеваний, шкурений там и тому подобное. Захламленный стол стоит здесь, и я его не буду расхламлять. Любой сможет на чистом столе, любой, каждый сможет делать на чистом столе, но я этого делать не буду. Я буду как бы это самое, испытывать некие радости от преодоления затруднений. Вот. Поэтому ничего я разбирать не буду, инструменты, там, печеньки, пускай тусуются. Короче, это старый шаблон, он у нас есть. Подложка под него вот эта. А ну-ка перевернем. Опа. Ой, мне неудобно одной рукой это делать, ну ладно. Так, ну вот его тело, собственно, видно, да? Тело самого нашего карнизика. И вот подложка. У нас уже она была, но мы ее, естественно, выбросили давным-давно. Это было уже, наверное, полгода назад, все эти действия, а может и больше. Теперь надо создать такую подложку. Благо у меня есть сохраненные обрезочки всякого гипсокартончика. И можно будет заняться. Первым делом, чего? Первым делом... Короче, сбили меня с мысли, тут реставратор печей тусуется, там, по телефону что-то. Ладно, для того, чтобы делать мне вот эту штуку, чтобы мне заняться полностью производством, мне надо превратить вот этот стол в верстак обратно. Для этого я перезакрепил обратно саморезики, укрепил на станине его, ну, стой, выровнял вот эту сторону,
правилом длинным 3-метровым и выравниваю вот эту сторону, сюда, где у меня упор будет, еще один. И использую для этого тут, это самое, по окнам товарищ тусуется, что-то делает, и у него есть подкладки, классные миллиметровые подкладки, он мне подкинул несколько штук. Вот ими хорошо равнять, вот так вот, вот здесь и вот туда я на стоечку, у меня две, как бы не стойка, а перекладины, две перекладины по центру на столе, вот здесь они. Вот она один раз, и вот она вторая. Вот, и туда надо еще подложить, поскольку вот так, там миллиметр, там видно, вот там миллиметр есть, даже больше, наверное, 1,5-2, как раз вот, наверное, 2 будет норма. Тогда я стол полностью выровняю, как бы одна часть, один край стола мне нужен, и я его полностью выровняю в плоскости. И будет хорошо. Можно будет заниматься приготовлением подложки, лаком и так далее. Сейчас такое действие. Так, поразлегся с гипсокартончиком и сделал примитивные такие, не знаю, как это сказать, что это, примеры, чтобы можно было гнать вот эти вот подкладки, экономить гипс таким образом, чтобы она была легче, как что-то такое. Все встает, все хорошо, вот так, видите. А вот, все, я попробовал, прогнал, все хорошо, все сделал. Пришлось таки кусок стола мне очистить. Ну там надо резать сетку, никак без этого. Ну ладно, я хотел, чтобы все было заполнено. Жаль. Ладно, хорошо. Короче, обязательно внутрь сетку, потому что она по-любому вот здесь сломается, подложка. Ее будет пытаться раздвинуть, и она сломается здесь будет трещина, но сетка ее сдержит. То есть если без сетки, есть высокая вероятность того, что она просто вот так сделает кувырк, и все. Или туда кувырк. Скорее, непонятно куда. Может даже сюда, потому что сюда усилие. У меня шаблон как бы на эту самую. На правую руку, здесь опора. Получается вот так, и я иду на правую руку. А вот так. Ну вот, туда дальше не пойду, потому что сейчас зацеплю сетку, и надо прижать гипсом будет. Все, можно тянуть потихоньку, приготовить, притащить все сюда. О, ну вот так. Да, у меня получилось за один проход без особых даже косяков. Чутка там, чуть-чуть, кое-что. Но это не в счет, у меня сама деталь пойдет на сантиметр ниже. Все сошкурится. А так-то вот. Подложка готова? Ну, если бы я это делал каждый день или хотя бы раз в неделю, а я делаю это раз в год. Поэтому для меня это все сложно с водой, все время надо чуть больше гипса, у меня в отход уйдет килограмма 3 гипса, естественно, потому что, по моему мнению, и это пройдено в опыте, что нельзя терять подложку, потому что ты ее один раз потеряешь время. То есть надо брать гипса заведомо больше, сделать заведомо больше. Я рассчитывал литров 20. Села вчера камера, я тут что-то это самое. А я ничего особо не делал, я залечил тут дырения эти, отверстия, дыры. Сейчас прогнал, думаю, ой, сейчас будет точить, потому что мне казалось, что довольно-таки близко подходит. Вот здесь, вот в этих местах к подложке. Казалось, не очень близко. Вот здесь только чуть-чуть в этом краю, вот чуть-чуть стачивается. Ну это нормально, я это самое, цикликой сейчас подгоню чуть-чуть его так. И все, и можно лачить и работать. Собственно, это нормально, это пойдет, это вот так, это деталь. А вот, деталька будет вот такая. Можно это заснять. Юрий, ты воду набрала? Какую воду? Понятно. Сколько воды? Воды ведра. Я помню, что теплая должна быть. О, не теплая, забери нормально. Короче, идите. Короче, чего? Саша пришла мне помогать. Так, а ну-ка там это самое. Иди, набирай. Короче, Саша пришла мне помогать, нарезала мне сеточку. Зачем помогать? Потому что я один, я стремаюсь, я давно, если бы я делал это каждый день, я стремаюсь сам извлекать и потом перетранспортировать куда-то и оставить ее там. И для этого я позвал тебя. Я-то сам понесу эту деталь небольшая, но вот достать мне будет, возможно, сложно. Я не хочу их ломать, потому что гипса там очень мало. Там чуть-чуть гипса. Так, на место этого водрузим. Поставим на место его. Гипса мало, гипса 5,5 мешков, а мне надо что-то 10 протяжек или сколько. Надо сейчас рассчитать. И поэтому у меня нет права ломать детали, то есть носить их и ломать. Мне надо, чтобы это были целые детали. По-моему, 10 протяжек не надо или сколько. Что-то такое. Ладно. Так, будем рассчитывать. Для удобства расчета возьмем ведро. Нам надо рассчитать, сколько сюда уйдет гипса, чтобы это было эффективно, чтобы мы не выбрасывали очень много. Значит, здесь я мерил 33 сантиметра, вот так. Толщина, возьмем для начала толщину в 1 сантиметр. 33 сантиметра, вот так, сантиметр толщиной. У нас получается вот это вот место, которое
собственно, наша деталь. Вот она в просвете. У нас так 2,5 метра считаем. 2,42, но считаем 2,5, поскольку нам надо еще гонять, чтобы чем-то тянуть какой-то раствор. Итого, получается 2,5 на 33, получаем в районе 10 тысяч, короче, или 100 тысяч, короче, 10 литров. Надо около 10 литров. Но мне надо целые детали, я хочу точно убедиться в этом. И поэтому я сделаю чуть больше, чем 10 литров. Я просто как пример расчета. Для чего этот расчет? Для того, что нужно для начала замерить, сколько, не замерить, а прикинуть, сколько нужно будет воды. Так вот, для того, чтобы сделать вот такое полное ведро раствора, там мы считали раствор, для того, чтобы сделать полное ведро раствора, нам надо на 20 литров раствора где-то приблизительно 13-14 литров воды. На полный мешок обычно я рассчитываю где-то 28 литров. 7 к 10. 7 воды, 10 гипса. 28, может чуть меньше, чуть больше. Не суть. Хотя бы какое-то надо что-то, какое-то приближение. Значит, для того, чтобы нам получить 10 литров, на 20 мы используем 13-14. На 10 литров у нас вот пойдет 6,5-7 литров воды. Прикинули, что здесь будет 10 литров. Но это мало. Надо литров 12, 13, 14. Поэтому я буду первый раз, для того, чтобы целиковую, все-таки почти гарантированно вытащить отсюда вот целиковую деталь в полный размер подложки, которую я, кстати, полачил. Оно видно, она блестит. Возьмем для начала литров 8-10. Нет, 10 будет много. Литров 9, наверное. Чтобы потом посмотрю по отходу. Один раз я посмотрю, сколько у меня в отход улетит. И потом уже буду исходить из вот этой первой протяжки. Сколько мне надо оттуда убавить. Вот такой какой-то расклад. Вот. Такая деталь. Такая. Тут 16 на 18, что-то такое. Такой галтелька. Ну вот первое есть. И отход, то, о чем говорил. Отход вот такой. Это много. Это много, реально много. Это на 9 литров. Ну плюс еще подливали чуть-чуть там. Ну тут как бы ни о чем, да? Саша там шумит везде. Короче, надо, это было 9, надо 7,5. Сейчас попробуем 7,5, но это будет так в притирочку. И будет, наверное, будет нормально. Можно 8 попробовать. Ну, скорее всего 7,5, что-то такое. 7,5-8. И будет нормально. И таким образом найдем сразу же уже необходимое количество, чтобы эффективно и не выбрасывать в мусор. Чтобы эффективно работать и не выбрасывать лишний материал. Это же, ну, как бы материал. Зачем? Опа, в процессе быстренько, да, посмотрим, что получается. 8 литров. А вот на 8 и так. И еще подливком будет чуть-чуть. Но это уже такое. Вот такой отход, это нормально. Как раз погонять получается. Че, катает ведра Александра? Раскатывает? О, и у вас вывалилось что-то. На завтра надо приготовить ведра с водой, чтобы вода была комнатной температуры. Так лучше, потому что в водопроводном кране, она сейчас довольно-таки холодная, ненужная, она такая. Ну что, вы пятюню изготовили сегодня вдвоем прям? Первый раз мне помогала тетя одна. Ты мне помогала? Чуть-чуть. Да, племянничек. Какой племянничек? Тетя — это такое обращение к женщинам. А какое еще бывает? Ой, там еще вот заскладировали какое-то количество, не нашли лучшего места, ну потому что тут маяки и так идут на этом самом стяжке. Скорее всего, оно так ровное. Так что здесь и поскладируем. Ну и завтра еще, может быть, еще поделаем. Хотелось бы верить. Ну а так-то что, нравится тебе или не нравится? Нравится. Елочка нравится? Нравится елочка. Тяга. Нормально, хорошо. Я все-таки думаю, что одному мне было бы довольно-таки это самое опасно их носить. Если сломается, гипса довольно мало, там всего-то 3 мешка осталось или сколько. Надо, чтобы нам хватило их гипса полностью, чтобы все доделать, необходимый объем. А тут как раз оно и есть. Так что вот, потихонечку тянем, потянем. Так, следующий день я снял одну детальку. Я что-то реально почти год назад я занимался этим. Да, были времена, когда я тянул в день и по 10 протяжек и двойных. То есть по 2 сторонам стола вот такие же. Красавчики. Бывали времена, но тогда я этим занимался, и это было у меня в руках все постоянно, я чувствовал это все. Сейчас как-то вот, не знаю, ладно, что, делаем как делаем. Главное, чтобы они получились, потому что гипса немного, и заказывать не очень-то круто. Короче, я думаю, чего, почистить, потому что она уже, ну вот что, ну, нормально, то есть она залипает, начинает все больше и больше, с каждым разом залипать, конечно же, вот здесь, где подрезаем, да. И чего, надо бы ее, а ну-ка, нет, ну да, идет потихоньку. Надо отковыривать, очистить и потом еще раз пролачить, чтобы хватило бы на день ее.
Можно подшкурить вот такие какие-то места, где я вот этой частью, может, вот этой частью цикли чистил, там что-то вот, корочку подлипшую вот эту снимал. Вот она. Вот. И можно будет пролачить. Хорошо было бы, конечно, и такого не возникало бы, такого залипания, причем прогрессирующего, если бы использовать какую-то грамотную, хорошую разделительную смесь, а-ля керосиново-стеариновую смазку. Но это геморрой, и даже не всякая мастерская себе ее приготавливает, поскольку это все-таки занятие, и надо где-то потом хранить емкости с таким. На небольшое количество раз нам просто нормально вон подсолнечное масло заходит, и да, надо чуть-чуть разок перелачить. Но если бы было бы 100, 200, 300 метров в одной посудине, скажем так, в одной подложке, там стоило бы заморочиться уже каким-нибудь хорошим разделителем, который работает в десятки раз лучше, чем обычное масло. Что так, план таков. Пока Саша там где-то ходит, гуляет, я все-таки дочищу и перелачу ее еще раз, подшкурив при этом вот здесь, чтобы точно хватило ее на день. Я имею в виду не то, что она сломается за день, нет, чтобы меньше залипало. Когда там будет лак, слой лака, вот блестяшка, да, когда будет слой лака, она будет меньше залипать. Первый раз она залипать вообще не будет, а потом все больше и больше, потому что царапки, потому что еще что-то. И она будет все больше и больше залипать. Плюс, конечно, хорошо бы и идеально было бы просушивать, полностью просушивать подложку, а только потом лачить. Ну, это было бы идеально. Мы не делаем тут идеально. Поэтому протянул подложку, подождал, там на следующий день ее залачил, все, можно работать. Потом, видишь, что залипает, подчистил и еще раз пролачил, прошелся лачком жиденьким и нормально. И еще дальше можно работать. Так, она может жить так, причем с промежуточными реставрациями, она может жить так год, два, три. Промежуточно где-то какой-то сломал тут кусок уха, выломал, ну что, замазал его гипсиком, залачил, дальше работаешь. Ну да, такая временная, постоянная структура. Да, почистил, еще раз лачу. Лак НЦ, нитроцеллюлозный, с растворителем 646-м жижа. Ну так, жиденько. Сколько-то там на глаз. Я к тому, что это самое, что вспомнил, что хотел сказать по этому поводу. Что говорил, что год может... Говорил, что год она может постоять, да, типа, да, может она год, сколько угодно. Мы полгода, по-моему, работали на подобной, на гипсовой такой. Кстати, у меня на нее ушло полмешка, 2,40, но там подкладки из старого гипрока ненужного. Вот полмешка гипса у меня ушло на них. Я к тому, что для больших протяжек, если нужно что-то делать много и мощно, то, естественно, целесообразно использовать бакалитовую фанерину, вот какая у нас в основании, да. Ее делают V-подобно, вот так вот, V. И вот эти стороны служат как бы опорой для вхождения шаблона. То есть используют два края заводских, этот заводской край и тот заводской край. Серединку выкинул, сколько надо, сделал такой угол 90 градусов, как бы корыто, и в нем тяни. Вот это фактически вечная, не вечная, но очень много она может выдержать, такая штука. Но опять же, для таких маленьких протяжек, там 20, 30, 50 метров, это нецелесообразно, это дорого. Я не знаю, сколько сейчас стоит такая фанерина, но стоит она уже прилично, я думаю, 1005, наверное. А гипс, сам гипс, мешочек гипса стоит сейчас, ну он тоже подорожал раза в два, но стоит 1200, наверное, рублей сейчас в Петровиче. Вот, тоже подорожал. Но все равно, намного дешевле использовать для маленьких, небольших таких задач, использовать именно такие подложки, а не вырезать там из серьезной фанерины такой. Как-то так, в общем. Че, лачу, жду, смотрю на свет. Работаем мы со светом чуть-чуть, чтобы я оттуда тяну как бы на правую руку, да, чтобы мне свет бил сюда в деталь, чтобы что-то отследить еще на моменте изготовления. Ну и можно так смотреть, где-то, может, перелил, что-то туда-сюда размазать. Вот так. Ну и сетка, да, сеточки редеют, наши сеточки. Сеточку мы используем, но я не ставлю цели что-то снимать, показывать саму протяжку. Мы это делали уже много раз на этом канале. Так что, да, сеточки используем, Саша, тут с целью экономии, потому что у нас большой рулон. Я говорю, обычно как делается? Если у тебя большой рулон, ты отрезал, сколько тебе надо, да, и используешь. А у меня там 40 метров, например, осталось в том рулоне. Если я резану метровый рулон, как бы целый, насколько мне надо, да, вот мне надо там 30, по-моему, 1 сантиметр или сколько. Если от него отрежу, то там будет, на выброс пойдет, она больше никуда в работу не пойдет, потому что там волокна, не волокна, а вот эти края нитей, они согнутся, отрежутся, короче, дичь. Нет, поэтому Саша отрезала там, сколько нам надо, 2,40, по-моему, стол, да, до 2,40 отрезала, на 3 части распустила, и там лишечку оставили.
то, что было в лишнее от метра. То есть экономно, эффективно получается использование. И сразу цельная, не надо городить из кусочков, сразу цельная на всю длину стола. Как бы штучка эта, сеточка, что сразу выкладываешь ее в корыце и все. И там она сразу на месте. Явилась, не запылилась. 2 часа дня. Настучал уже? Да, я настучал. 2 часа дня. На самом деле у нас сегодня суббота. Тут гробовая тишина стоит в этом здании. Это единственное место, где делается ремонт. Поэтому я убрал подальше этот самый миксер и взял мутовочку. Вот такая она как сделана, пропеллером. Здесь вот эти вот части, которые идут в ведро нижние, они завернуты, чтобы не царапать ведро. Ну, понятно, в общем. Так, вот такая вот мутовочка, смазал маслицем. Это товарищ сделал, давно уже, древняя мутовочка. Вожу ее с собой. Потому что вот она и пригодилась. А, хорошо идет в ведро как раз. Вот. И даже в маленькое ведро. Если ее согнуть побольше, а ее надо, наверное, будет побольше согнуть, может быть. Но вот в большое она заходит, но можно согнуть еще. Чтобы не шуметь. Тут реально очень тихо. Потому что никто не работает. Чего? Тут очень тихо, потому что никто не работает. Ну, потому что сегодня суббота. И для понимания, этот ремонт здесь длится более 1,5 лет. 1,5 лет. То есть эти несчастные соседи, они, мягко говоря, недовольны этим всем. И поэтому я лично стараюсь шуметь только в предназначенное для этого время. А сегодня суббота, и сегодня точно не предназначено для этого времени. Сегодня 1 апреля у нас, даже снег стоит там. И вот, да, единственный шум, который здесь происходит, это что-то скидывают с крыши, иногда падает там на подоконник какие-то хлопья снега. Вот это единственный шум, который здесь происходит. Так здесь тишина. Так что не хочется шуметь просто. Да, я что вспомнил про ведра, ведро. Вчера я говорил, что когда я пытался представить, да, себе рассчитать количество воды, которое мне нужно будет для того, чтобы вот поместилась, чтобы деталь была полностью вытянута на всем столе. Как бы. Почему воды? Потому что гипса будет засыпано ровно столько, сколько его засыпется туда. С учетом того, что засыпаем мы до устойчивой горки, то есть ты когда рассыпаешь и появляется горка, ждешь какое-то время, а она не падает. То есть это считается как бы хорошо, это достаточное насыщение. И другое условие, что рассыпание гипса производится руками, и по всей поверхности как бы емкости. Тогда гипса будет достаточно. То есть вода возьмет столько гипса, сколько ей будет надо. Потому что гипс может быть разный и так далее. В продвинутых всяких мастерских, где много тянут, где много работают, там люди гипс сеют, в отдельную тару его просеивают. Не шумите, пожалуйста. Люди в отдельную тару гипс просеивают, как муку, насыщая его кислородом, он у них пушистый, классный, и потом вымеряют, точно вымеряют, они берут большую партию, материал всегда одинаковый, точно вымеряют там ковшиками, либо через весы, вымеряют, сколько им надо конкретно воды, сколько надо конкретно гипса. То есть они как бы точно уже очень глубоко, углубленно в материал входят, да, ручками и пониманием. У нас небольшой объем, и поэтому приходится так импровизированно кое-как угадывать кое-что. И когда я говорил, что 20 литров ведро, это как бы там 13-14 литров воды. Я исхожу из того, что воды 7 к 10 гипса. И исхожу из опыта, личного опыта, в том, что одно 20-литровое ведро – это пол мешка гипса, 40 килограмм. То есть 20 килограмм гипса входит в одно 20-литровое ведро, чтобы получился раствор. И водички надо 13-14 где-то. Получается тех же приблизительно 7 литров воды, 7 килограмм воды на 10 килограмм гипса. И уже базируясь на этом, можно что-то рассчитывать, чтобы не было перерасхода. И сейчас мы нашли вот для этой тяги, которую мы тянем, мы нашли для этого карнизика оптимальное соотношение 8 литров, как раз хватает, там остается вот такой комочек, как раз вот погонять чуть-чуть его. Как бы перерасхода никакого нет. Ну и классно. Вроде все сказал, и нам надо будет тянуть и мутовкой размешивать. Угу. Это на самом деле она хорошо размешивать, если дать чуть-чуть постоять. Я вот даю гипсу постоять, как бы old school такой, да, что надо, можно сейчас типа просто, на мешке даже написано, просто высыпать и размешать. Но все-таки по стариночке чуть-чуть дать ему напитаться водичкой, самому сухому материалу. То есть рассыпал, подождал минутку-две, чтобы там пузырь воздушный вышел оттуда, чтобы все успокоилось движение, и потом можно уже размешивать. Как-то так. Угу. Мутовочки. Вот она, устойчивая горка. Намокла и стоит. И пузырь не идет. Нет пузыря. Вышел пузырь весь.
И теперь, оп, аккуратно, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Что? Помогу тебе. Поснимать? А что снимать? Не знаю, я думала, тебе Просто две руки. бодренькими чуть-чуть движениями. И он... И вот. Все? Ну так, вот так. Бесшумно. Ой-ой-ой. Вдвоем мы делаем, потому что первичная цель все-таки сделать из небольшого количества гипса, который у нас есть, сделать полностью все детали. Осталось 3 мешка и еще полмешка. Не знаю, я бы хотел 11 протяжек сделать. Ой, все, чашки валятся. А как мне одной рукой это сделать? Ну, вот так, колено. Вот. Вот так Я мы застрял. тянем. Так мы и тянем. Одной. Я мастер. Я тяну одной рукой. Мастер одной руки. Ну, давай, шлепаемся. Ну, убери свою эту помойку оттуда. Что ты одной рукой натянешь? Вот так, делай, я все делаю. Давай, поехали. Подожди. Поехали. Я не такой мастер, как ты. А я мастер одной руки. Так ты мне не помогай, ты лучше 2 руками там делай. Шевели. Да, там столько- Жидко. Жижа. Столько жижи, что... Нормально, не успеваю. потом будет нормально все. Вот так помаленьку, да, оседает чуть-чуть. А ну а вот я вижу, направо у тебя налево не захватывает. А вот, да, стекает жидкий еще. Что-то поспешили. Ну ничего, ничего. Потом будет веселее. Опа. Оп. И оп. И так, раз за разом, и когда-нибудь у нас что-нибудь получится, наверное. Да. Наваливаешь? Да. Как я обычно наваливаю, я уже забыла, как это делается. Жижа. Так, одной рукой, мастер одной руки, да? Видишь? И вот, уже веселее. Угу. Намного веселее. Тихонько сладкаться. Вот так мы и будем тихонько тянуть. Видите? Готово. Принимай работу. Я зелень. Ну да. Мне надо 2 руки, но я одной все-таки попробую еще раз. Просто держи. Кого держи? Углы. То Вот еще там, рано углы. держать. Рано? Мне кажется, А да. уже нормально. А уже хорошо. А вот. Так, я еще его разгоняю. Давай. Угу. Потихоньку, потихоньку, потихоньку. Ну что, теперь держи. В противоход. Поддерживаем углы, чтобы набиралось углы у этого самого, уши там вот. Чтобы сюда набиралось хорошо. 99% если будет набрано тяги, ну там пузырек остался, это ни о чем. А 99% если наберем, то потом подливать нечего будет. Конечно, только я одной рукой, а что ты хочешь? А вот остаток такой, видно какой остаток. Никакой. Отлично, очень хорошо. Ну, еще несколько раз пройдем, все и будет готово. Нормально, хорошо. И еще обольем, и будет отлично все. Да, подчистим шаблончик, еще то это. И совсем капелюшечку водички на обливчик, там чуть-чуть пару горстей гипсика, и будет отлично. Да. Деталька готовая. Еще одна. Еще одну детальку сделали. И обрезаем отсюда. Вот это вот место, чтобы не пилить под ножовкой. Есть любители попилить. Я не люблю пилить ножовкой. Я помню, я на тренировке когда-то. И сразу пока жидкое, вот отсюда мы когда делаем промежуточно, когда вот перед обливом мы еще один раз Вот, снимаем показывай. отсюда. Дай покажу с этой стороны залезу. А что? Это не, я не знаю, супермастера как-то делают по-другому, мы не супермастера, мы делаем вот так. И потихоньку, вот она, как бы сама подложка. Вот здесь гипрок, здесь дрень, но теперь дрени нет. Вот получается вот так. Вот. И сейчас, когда она будет отходить, а я покажу, это подождем чуть времени, она отщелкнется отсюда, и нам не надо будет ничего резать здесь. И если мне потом на сухой детали, потом, когда при установке надо будет сделать рез, я его сделаю. Но пилить на подложке это не круто, это очень времяемко и трудоемко. А так кое-как обрезали, все равно будет угол, где-то запиловка, и это все отойдет. Вот это вот дичь, это потолочная часть, и вот это уйдет на запиловку на угол куда-то.
Вот так. Вот так-то что? Ну, нормально. Даже под светом нормально. А если без света, то чем меньше света, тем лучше получается. Мы знаем это. У нас есть мастера. Но мы об этом не будем, про тех мастеров, которые так делают. Ну ладно, хорошо, отлично. Ждем, пока ее отторгнет. Ее сейчас отплюхнет саму. Так, все, края обрезал. И да, пару минут прошло, и вот. Угу. Вот и не надо вот это мучиться, что-то обрезать этой самой. Тут кое-как замазано, тут ничего не ровно особо. То есть кое-как просто замазано, чтобы туда гипс не заливался, и все. Самое главное вот эту вот линию сделать, чтобы можно было потом снимать без обрезания ножовкой. Потому что ножовка, свежий гипс пилит очень трудно. А так все, пожалуйста, деталь скоро можно будет спокойно вынимать. Она чуть тепленькая, сейчас пройдет какое-то время, и можно будет вытащить, и все, и легко, и свободно отсюда ее. А потом это отпилится. Когда, если мне надо будет в этом месте ровный запил, я его сделаю чуть в сторону, да? Отойду там сантиметр и сделаю. Когда мне надо будет. Но зачастую, а маленькое помещение, у нас маленькое помещение, зачастую немного где надо делать ровные запилы. Бывает часто, что надо сразу под углом пилить тут и тут, то есть и по-всякому. Поэтому вот это вот, да, я считаю это хорошо, тем, что экономия сил на том, чтобы отпиливать сразу, делать ровный там запил. Его делать потом проще, когда надо будет, по необходимости. Вследствие перелачивания вообще лайтово все сходит моментально, конечно же. Первый раз особенно, как новенькая. Ну, она как новенькая есть. Я подшкурил все, убрал всякие заусенки, там заусенцы. И вот сразу же она, с нее сразу же все сходит. Чисто-чисто, даже рукой фактически. А вот чуть-чуть. Ну-ка. А вот чуть-чуть нашлось. Да, фактически рукой все счищается моментально. Когда она вот как новая, как новая. А потом дальше опять начинает деградировать начинает вообще. Где-то царапнулась, где-то что-то еще, она опять начинает подлипать, где-то лаковый слой где-то сходит. Ну, в целом, я думаю, нам должно бы ее хватить на сегодняшний день, на весь этот объем, который остался. 4 или 5 протяжек еще осталось. Можно было, конечно, не лачить. Можно было без лака обойтись и дальше продолжать, но оно бы все хуже и хуже залипало, и это бы создавало трудности. И время эффективнее сделать вот так. Хорошенько разок прочистить. В начале, скажем, или в конце рабочего дня, как удобнее. Но я в конце специально оставил вчерашнюю протяжку, специально оставил в подложке, потому что она еще сырая. И как бы, если она будет стоять пустая, ее будет пытаться гнуть. Ее и так потихоньку чуть где-то там ведет, то это по чуть-чуть. Но если ее оставить пустую в таком виде, и она сырая, мы знаем, что она сырая, то это может быть, у нее будет какое-то изменение геометрии на этих ушах, скорее всего. Поэтому вот так. В общем... Мы знаем, что есть станет скучно. Одной? Да, и она будет скучать в одиночестве. Целую ночь. Целую ночь стоит одна. Скучно будет. Так, что, понедельник сегодня. Сегодня я сам парочку еще осталось, поскольку там есть место, куда-то может они пригодятся, не пригодятся. А у меня еще есть мешок, и из мешка получается 2 как раз палочки. Ладно, я к чему, что вроде не повело. За день не повело подложку, она мокрая. Ее могло бы повести, но вроде не повело. Но после того, как я сейчас сниму, я все-таки аккуратно как-то попытаюсь снять детальку. Вот эту вот. И это самое. И проверю еще раз, просто прогоню шаблоном. Чтобы в случае чего где-то поменялась геометрия, а она может меняться, поскольку она потихоньку уже сохнет. И ее как бы вводит. Поэтому, и именно поэтому специально оставлена последняя деталь, крайняя деталь. Вот мы закончили работу и специально оставили деталь, чтобы она удерживала как бы подложку от движения, от каких-то там высыхательных вот этих движух. То есть хорошо вот так, по моему мнению, хорошо так делать. То есть когда деталь остается как бы до следующей протяжки. То есть ее не обязательно изымать, особенно учитывая, что здесь никто не может ее побить там или еще что-нибудь такое, навредить ей. Ну да, вот так ее отторгает, вот так ее выдвинула, кстати, саму. Ага. Она живая, сохнет потихонечку, влага исходит из нее. Так, а сейчас, как бы, у нас скучный канал, скучные длинные видео, и поэтому я могу себе позволить высказать некие соображения, такие, не для новичков абсолютно соображения для тех, кто уже чем-то занимался подобным, насчет протяжек, насчет, в частности, подложки. Дело в том, что эту подложку мы делали для небольшого, эту подложку
Вот она там. Вот она. Эту подложку мы делали для небольшого метража. Нам надо было чуть там в кухню, там, я не помню сколько, протяжек 5 сделать. Но мы делали ее с товарищем, а товарищ, с которым мы делали, отличается очень такой высокой экономией. Человек, который очень экономит, постоянно экономит. Это, если ты меня смотришь, это тебе не в пику, ни в коем случае. Это просто констатация факта. Человек экономит, и он экономит все. Материал, время, то есть ко всему относится очень бережно и экономно, ко всем ресурсам. И вот мои соображения насчет вот этой подложки, поскольку сколько-то я уже на ней поработал, и я сам делал какие-то когда-то, да, раньше делал подложки. Давайте посмотрим чуть-чуть, что бы я чуть-чуть изменил для большей какой-то прочности, может быть, еще чего-нибудь. Так, вот она сама по себе, и здесь у нас есть угол. Я его сточил чуть-чуть, я не знаю, камера, может быть, видит его. Вот тут, вот здесь, вот, может быть, видит. Вот здесь. Я его как бы чуть-чуть подлезал наждачкой, но все равно это угол. И вот в этом месте, вот здесь, где постоянно прорезаем, здесь же мы постоянно срезаем деталь, да, сюда обло идет, и вот здесь срезаем. И здесь, в этом месте, очень хорошо вот эта шапочка, вот здесь, очень хорошо налипает. Вот здесь она хорошо чистится, а местами она не очень хорошо чистится. Вот в этом месте. Я думаю, что это все-таки из-за вот этой вот такой угловатой формы. Я бы использовал здесь, и я, если бы делал сам, я бы, скорее всего, использовал скругление здесь. И, кроме этого скругления, я бы использовал... Так, стукнул камеру, неважно. Я бы использовал чуть больше угол для какого-то такого как бы контрфорса, потому что мы уже близки к прямому. То есть прямой угол это где-то вот так. То есть мы уже очень близко к прямому углу находимся. Вот здесь будет понятно как. Вот так. Я бы чуть-чуть больше давал уклон. Чуть-чуть больше уклона и где-то вот такое вот ухо делал бы. Вот так. Сейчас подниму еще. Вот так. Вот так, я считаю, было бы, наверное, норм. То есть чуть-чуть как бы это выглядело бы крепче, поскольку, ладно бы, и изготавливалось это для очень малого количества протяжек. Но... Как оказалось, потом надо было больше, да, еще что-то. И если бы она постояла какое-то время, а когда она стоит, она сохнет, мы ее не высушиваем, поскольку всегда скорость, то есть в идеальных условиях мы должны ее вытянуть, дать ей полностью высохнуть, потом ее пройти шаблоном, почесать везде, все классно сделать, и только после этого полачить и лачить многократно, чтобы ее прям укрепить лаком, жидким лаком, шеллаком, может быть, да. И после этого она бы не теряла свою форму, ее бы не вело. А вот когда она сама по себе свежая, мы ее сразу полачили, это ничего не меняет, лак все равно где-то сдирается, и она начинает сохнуть. Если дать ей постоять, ну вот какие-то такие производственные условия могут быть, что вот надо неделю подождать, 2 недели подождать. Если вот это вот постоит какое-то время, да, такое длительное, его поведет, его точно поведет. То есть, потому что, ну, мало, вот это крылышко, мало, как по мне, маловато его. Вот чуть бы больше, вот так бы, вот так даже вот может быть. Вот так, и упор сюда, контрфорс такой, да, на усилие, чтобы вот это усилие, чтобы его не хотело согнуть, а толстенькое ухо, оно будет, это аналогия, я всегда для себя делаю аналогию, гипс, сохнущий гипс, это как листочек. Как листик с дерева, то есть ты его сорвал, и он начинает сохнуть, его начинает крутить. Внутреннее напряжение начинает его подскручивать как-то. Вот это тоже живое, такое же все. Так что вот такие какие-то соображения, как по мне, может быть, все-таки вот так как-то, да. Чуть-чуть скруглить, чтобы не было здесь прямого угла, чтобы легко шапочка эта вот как бы облоя облетала, и чуть больше, чтобы было сопротивление усилию. Причем на экономии какой-то, делали мы из обрезков гипсокартона, никакого нового гипсокартона не используется, только обрезки. Я даже перед началом всех работ, еще год назад, попросил собственника, не выбрасывайте обрезки гипсокартона, если работаете, они нам пригодятся, так они здесь и тусуются. То есть здесь же идет вот такая ножка, да, вот здесь, гипсокартоновая, и прочная штучка. Если бы мы ее чуть-чуть раздвинули, все равно у нас даже чуть-чуть бы больше гипса ушло. Это не было бы так критично к себестоимости материальной. Потому что на всю эту подложку стол 2,40, но я ее чуть-чуть выдвинул как бы по сантиметрику где-то сюда, туда, в ту сторону. И она почти 2,50. Так вот, на нее ушло максимум 25 литров гипса.
килограмм, не литров, 25 килограмм. Ну, как бы, ну, ушло бы 28, ушло бы 30 килограмм, 5 килограмм. Килограмм сейчас стоит 25 рублей. На 100 рублей, там, на 125 рублей ушло бы больше гипса на нее. Я не считаю это большой какой-то, чем-то таким, большой растратой. Если бы мы чуть-чуть развернули вот здесь гипсокартон сюда, да. Ну, опять же, это чисто мои соображения вот по поводу такой уже технической составляющей какой-то вот таких вот дел. И да, кстати, другие люди делают это все, могут делать это по-другому, абсолютно по-другому, и в зависимости от опыта, в зависимости от условий, каких они делают. То есть это лично мое соображение по поводу вот конкретно вот этой вот как бы вспомогательной детали. Вот так. Прошелся сухим, ничего не повело нигде. Все чистенько идет шаблон. Хорошо все. А это я шевелю, видимо. Вот так, чисто проходит. Нормально, отлично. Хорошо. Ну вот, за день не повело. Ну и прекрасно. Ну тут прохладно, тут она не быстро сохнет, потому что так тут не жарко у нас. Ну и влажно, соответственно, там детали у меня еще сложные, целая пачка. Вот. Целая гора, огромная пачка детальков сложена. Так. Ну что, веселье закончилось, все вытянуто, весь объем. Осталось как раз полмешочка гипса на подмазку. Даже с запасом, с хорошим запасом я сделал, в случае чего, куда можно будет там. Ну, надо будет под ложечку открутить саморезики вон там. Все магнитиком найти. О, магнитик у меня есть хорошенький. Оп, находить можно тут всякие саморезы. О, нашел там внутри в гипсокартоне саморез. Вот так вот. Разрезать пополам, да и в мусор положить, положить. Ай. О, все детальки натянул. Лежат, сохнут. Потом придется мочить, наверное, немного увлажнять их перед тем, как монтировать, потому что их по-любому подкрутит, там поведет, наверное, раскроет чуть-чуть. Ну ладно, я буду дальше продолжать шпаклевать. О, у меня сколько тут всего уже надо делать. Везде я все подровнял, пробилом прошел, в коридор я имею в виду. Заделал здесь, возле уборной. Надо сюда, не хочу ничего лишнего, сюда фиброэластика. Сюда я захожу прям поближе, чтобы потом прорезать вот эту щель. И сюда фиброэластика натолкать уже. Да, ну как не быстро оно все идет как-то у меня. Приходилось перештукатуривать. Вот здесь какую-то дичь из проводов тут нагородили. Пришлось все сбивать, пришлось перештукатурить, равномерно провода вытащить. Приходили электрики, по-своему что-то еще там делали. Ой. Короче, осталась фасадная стенка нетронутая у меня. И еще одна. Это там, где не тронута. Жду Сашу, потому что там за трубами надо ползать. А она более затрубная тетя такая. Ей с маленькими лапками как-то, может, проще будет тусоваться за этими трубами. Здесь тоже подровняли все. Примыкание к печке это было, да, чтобы здесь могли поработать с печью. Здесь сделано, скажем так. А что я вспомнил? Скотч. Я вспомнил. Вон, к печке подошел, вспомнил скотч. Пойдем. А вот у нас тут скотч на окошке. О, написано на нем, тут не так-то видно хорошо, потому что там светло сейчас, но написано там 16.03. Это вот этот Dolphin скотч, сейчас попробуем его снять. Прошло, сегодня 6-е. Не знаю, наверное, против света она плохо видит, ну, короче, там есть 16.03, то есть сегодня 6.04. Прошло, грубо говоря, 2 недели. Пробуем. А вот. И вот. И никакого, вот я не чувствую следа клея. Он классный, это хороший скотч, ребят. Ну вот на маленьком участке, то есть он не пододрал краску за 3 недели, ничего он с ней не сделал. Краска водоэмульсионная. Ну вполне себе. Я говорил, что он хорошо на отрыв идет. Попробуем. Вот он обнимает хорошо неровности, он может это делать. Вот он как проминается, он ложится в неровность. Но вот так на отрыв, как бы мне одной рукой не показать. А может показать? А ну-ка, вот так пальцами. Ну, короче, вот так на отрыв, как бы если его перпендикулярно рвать, он хорошо рвется. Просто мне не показать одной рукой это. А закреплять камеру где-то я не хочу. Можете поверить на слово. Короче, он неплох. Очень неплох этот скотч. Хорошенький. Ну и 3 недели провисел.
красочку не подорвал, он нежный довольно-таки. Отлично, замечательно. 3 недели. 3, не 2, 3. Отлично, замечательно. Да, веселье кончилось. Веселье кончилось, и пора начинать грустить, потому что очень много всего шпаклевать. Ну, помаленьку буду шпаклевать тут все. Правилом. Везде пройдено правилом везде подровнял. Здесь подровнял, там подровнял. Ну, видно, где я ходил, да? Видно, что тут происходило. И можно будет пошпаклевывать. Я не буду грунтовать, поскольку я делал это буквально позавчера. Я срежу, буду увлажнять, срезать просто шпателем. Все, что вот такое, сопли вот эти вот гаденькие, и перешпаклевывать просто. Большим таким 45-м шпателем, чтобы это все как бы в одну плоскость выгнать. Вот. Попробовал подснять, что дальше, что делаю, попробовал с этим светом, а он вот такой, короче, вот так, нет, не пойдет. Короче, что я, веселье же кончилось у нас с протяжками, поэтому я пошпаклевываю, тут было оштукатурено, переделано, погрунтовал, жду вечером, оно высохнет до вечера, я смогу уже сюда заходить. А что делать? Здесь уже везде пройдено правилом, я говорил, по-моему, кроме вот этих фасадных стен, в этой комнате и еще здесь. Здесь правилом, надо еще раз идти 45-м шпателем. Большим каким-то. Ну, 45-й у меня нормальный. Вот так получается после него. Ну, как-то вот так. Ну, как бы норм, да? А вот сверху садится это тоже фонарь, а это мигает. Поднимемся выше, его хватит, чтобы показать. Вот такие доборы сверху получались. Это правилом. Как бы один раз прошел, тут яма была огроменная. Так там местами есть ровно, но местами бывает и вот так. Вот такое что-то. Как бы. Ну вот и получается после прохода правила этим самым шпателем получается вот так нормально. А, сдох вообще. Ну ладно. И после этого надо будет еще пройти как минимум один раз пригладить это все. Потому что это все равно выравнивание. Большой шпатель это выравнивание. А вот чтобы прям гладко получилось, и потом только один раз ошкурить, надо будет еще пройти маленьким каким-то шпательком. Но это то самое быстрое, потому что правило медленно, шпателем этим тоже надо работать, шпаклевать побольше, да, который, это получается чуть-чуть быстрее, но а самое быстрое это пройтись просто, как бы зашпаклевывать мелким шпателем каким-нибудь там 25-м, 30-м там. Раз, это быстро. Это вот самое такое. А правильно медленно довольно-таки. Потому что не за раз она получается везде. И всякие ямки такие вот заполняются. Не знаю, видно, не видно. А ну вот здесь коридорчики маленькие, нормально видно, наверное. Ну это я здесь прошелся тоже большим шпателем. Перепрошел, все сделал. Ну вот так, нормально. И осталось просто перекрыть, закрыть вот это вот что-то вот такое. Какое-то что-то подсбить вот такое, что-то вот такое закрыть. В итоге должно получиться как-то так. Здесь гипрок. Вот, и здесь уже хорошо. Здесь надо только один раз шлифануть, пройти шлифмашиночкой. И будет здесь готово фактически. Пройди, потом только подефектуй чуть-чуть. С фонариком можно походить, там, дать заделать, и это будет уже готово полностью. А здесь еще надо будет шпаклевать, дать кирпичи на этом. И везде в коридорах. Именно прошпаклевать, загладить. Ну что, это все были цветочки с этими стеночками. А вот это ягодки. Вонючие ягодки. И у меня нет слов просто. У меня есть слова, но я не буду их произносить. Ни одного из них я не произнесу пока что на этом канале. Короче, чтобы здесь было нормально сделано, надо все это просто снять, демонтировать все трубы. И потом пытаться что-то равнять. Получится плохо. Оно получится лучше, чем было. У меня получится плохо. Я делаю сейчас плохо. Я не хочу этого делать. Но по-другому мне надо было бы... Я не знаю, что тут сделать. Я реально не понимаю. Я не понимаю, как это произошло. То есть здесь все вот так. Весь низ идет вот так. Чтобы это как-то прострелить, что-то сделать с этим, его надо сидеть, нивелировать днями просто. Реально ставить лазеры какие-то, брать отправные точки, нивелировать. Надо убивать просто месяц вот на на это место. Просто тут здесь не было ничего. Ничего здесь торчало. Одна труба, вот так она была, и все. И не было ничего. Просто бери, сделай. У тебя 4 отправных как бы оси, и сделай по ним как-то вот нормально. Плоско, хоть как-то. Нет, оно все вот так. Все вот так, все вот так. Короче, неприятно, потому что ты делаешь
и не можешь сделать как-то хорошо, как бы, чтобы понравилось. Мне не нравится то, что я делаю, но я делаю так, потому что вот. Потому что никто не будет этого снимать, никто не будет этого делать. Я разговаривал с собственниками и сказал, давайте, может быть, хоть и радиаторы как-то снимем и подождем, а потом нет, давайте делайте хоть как-то, делайте шпаклюйте так, шпаклюем так, как есть. Добираем тут. Сколько добираем? Вот так, сколько добираем. Ну зачем? А вот так. Вот так, потому что, вот так. Да ну. Не знаю я. Еще это крайне неудобно и... Я не знаю. Я просто не знаю. Я не знаю, как это произошло. Я не могу у себя в голове выстроить вот эту картинку из этого самого, как бы, геометрию вот этой дичи. Потому что у меня сводится вот здесь, под радиатором, над радиатором, здесь выступает на сантиметра полтора, здесь оно уходит вниз, туда, вот в эту сторону, уходит еще сантиметра на 2-3, но здесь при этом ровно как-то, и вот так. То есть, видимо, здесь просто делали шпателем, вот так кидали, тут даже, может быть, не было и маяков никаких. То есть они просто закидали, вот, навалили сюда на стену кое-как, пригладили и все. Никто этого не проконтролировал. Ты не поправлял то, что наштукатурил электрик? Где? Вот это. Поправлял. Поправлял? Я как-то поправлял. Тут еще электрики, ну ладно, не суть. Да, Короче, мне неприятно это все, но я вынужден это делать, и я буду делать это, как оно получится. ты можешь страдать, все нормально. Ну ладно. Это нормы, такие нормы, знаешь, что я с ними делал, с такими нормами? Ну, не делал, но я бы сделал с ними, с такими нормами, кое-что. Че, на самом деле, Саша сегодня... А, вот видишь, инструмент из рук выпал. Так и должно быть. Уже вечер, сегодня суббота, и мы пойдем... Можно было бы еще часик, был бы в запасе, но не надо, уже там 7, начало 8, не надо. Потому что лучше бы это высохло полностью, потом можно будет за раз-два пройтись. Саша мне классно помогла, вышла ко мне помочь мне в субботу. Спасибочки. Пожалуйста. На здоровьице, можно сказать еще. Ну, короче, мы подровняли как-то, пожалуйста. Ну и пожалуйста. Здоровье это не думаю. Ну и пожалуйста. Ну и пожалуйста. Короче, мы подровняли как-то что-то. Это стало намного лучше, чем было, но чтобы это стало бы прям очень хорошо, нужно было бы, чтобы этого всего, вот этого, мягко говоря, кое-чего, чтобы этого здесь не было. Тогда было бы намного проще это делать. Либо искать изощренные методы выравнивания способом простановки реперных точек, поиска какой-то общей плоскости для вот этих вот, они сами... Валики вот этих вот, я имею валики, откосы, они сами все, естественно, не в плоскости. Они все по-разному. Это надо было делать в самом начале еще, когда здесь проводились штукатурные работы и ничего не было. Когда была только одна несчастная трубочка здесь. Представляешь, было время, когда здесь была одна трубочка. И этого не было. Представляешь, ты просто представь, вспомни, представь себе, просто представь. Да, и так мы сделали в 2 комнатках, и надо будет мне еще доделывать потом. И здесь тоже мы прошлись, за несколько раз мы все как-то вот здесь подровняли. И надо будет высохнуть этому всему, и после этого пройтись, как бы загладить, пригладить, чтобы это стало гладенько и сладенько. Ну и верха мне остались, верха легкие. Верха легкие. У Саши рука меньше, она сюда хорошо пролазит. Рука. Моя рука вот здесь мне не очень-то удобно, это мелочуха. Ой. Полный рот, извините, слюней от этой такой вот работы. Прям скулы сводит аж. Ой. Ладно, хоть что-то, хоть как-то. Уже вперед, уже вперед. И останется чуть сверху подровнять, и все это хорошенько загладить, пригладить. Потом как-то это все поползать, пошкурить. И тогда это будет как-то готово, наверное. Ну, только не выливай, подожди. Короче, пришло время, потому что что-то мы давно не делали. Все шпатели запачкались, все загрязнилось абсолютно. Много здесь запачканного всего инструмента у нас сложено. И теперь кислота, лимонная кислота, мы так делали, я где-то показывал. Грамм 200, 250. О. Сколько-то? Продается она, килограмм стоит рублей 300. То есть, если покупать ее в каком-нибудь магазине сетевом, это очень дорого. А покупать ее на каком-нибудь Озоне, Вайлдберрис, не знаю, где там, короче, где-то в интернете она стоит копейки. И хватает ее, вот сюда мы зальем литров 20 воды, наверное, может чуть больше. И потом можно будет, чтобы можно было опустить туда инструмент. И 200 грамм, 250 получается. И можно ее использовать повторно, несколько раз там мыть. Ну, пока она там не станет сильно грязная водичка. В общем, это хорошо, это очищает, это работает. Тут уже старенькая, она ничего не видно. Короче, это лимонная кислота. Вот так.
Ну и заливаем. Поехали. Есть. И два. Перевозьмем. Чутка помешаем. Ну, она сама там разойдется, это не суть. На стену не лей. О, извини. Ляпнулся. Я слишком возбужденный. Я возбужденный после угнетения сегодняшнего дня и с тем, что сейчас надо идти домой. Хочется идти домой от этих стеночек. Прям радостно стало, да. Ну, короче, что, сваливаем сейчас. Она, по идее, будет пузыриться когда-нибудь начинать. Не будет. Может быть, и будет чуть-чуть. Закинь еще зеленый шпатель, вот у тебя под рукой прям. А тут все, мы давно не пользовались этим. Это чистое. Может, многовато воды, хотя, наверное, нормально. Не пузырится. Или пузырится? Может, нет кислоты? Мало? Да, я не думаю, что мало. Я Попробуй. думаю, что холодная вода. Вода очень холодная. Если было бы Попробуй. тепло, ну, оставим до понедельника, а в Попробуй. понедельник попробуем вот это вот такое, что-то очистить. Не, Вот на это вкус вот. попробуй. Не хочу. Сегодня не буду. Может быть, вечером. Вот это вот что-то, потом попробуем очистить это все. Попробуем. Пробуем в понедельничек. У вас сегодня тоже. Не, вода ледяная. Она из-за температуры может не работать так быстро, как хотелось бы. Ну так уже она просто сработает. Вот в понедельник посмотрим, как сработает. Так, что, понедельничек, была суббота, мы замачивали. Попробуем помыть что-нибудь. Возьмем вот этого самого грязного чувака. Ну-ка, иди сюда. Вот этого возьмем. Не, ну судя по всему, там жижка есть какая-то. Ну-ка. Ну да. Ну да, это отмывается. Не знаю, как подержать, чтобы было удобно. Я одной рукой, я один. Одной рукой. Короче, это отмывается. А ну-ка на пол положим. Опа, ногой прижмем. Ножкой прижмем это. И вот так. Вот так это отмывается. Вот. Легко, непринужденно. Да, кислота работает, конечно же. Ну тут это самый забитый был, самый грязный, а такие обычные. Вот эти вот, они были намного грязнее. Вот если его положить, потереть, ну вот, они были очень грязные, эти шпатели, обычные десятки. Вот так вот, можно чуть-чуть, можно чуть цикли, если надо. Вот так, чистенький шпатель. Кислота хорошо, конечно, понятное дело, что какую-то, что можно только использовать нержавейку, когда, ну, как бы замачивать нержавейку, а что-нибудь то, что ржавеет, какой-то металл просто обычный, он будет, что там, воронение будет происходить такое, да, то есть он, как бы кислота будет работать с ним серьезно, а тут она просто очищает, причем она очищает гипс, получается, у нас все гипсовая шпаклевка, она хорошо очищает, то есть это удобный способ помыть всякие штучки. Вот эти шпатели грязные у нас были. Ну вот эта грязишка сразу видно, она расходится там. Все работает, все хорошо. Ну, иногда так надо делать, поступать так. Мы так делаем. Иногда, когда все загрязняется прям сильно, ну уже прям не вмоготу тебе смотришь, о, не хочу уже этим работать, уже все липнет на этот шпатель. Там замочил вот так пачкой их, и нормально. Потом все легко, хорошо отмывается до хорошей такой классной чистоты. Ну да, он помыл, все чистенькое относительно. Можно было, наверное, более теплую воду, можно было больше кислоты, потому что кое-что осталось. Но у меня не было цели их вычистить прям идеально, они уже хороши. По сравнению с тем, что было, это очень круто. Вот, кстати, говорили про воронение. Угу. Это обычный шпатель. Вот так вот. Чернение произошло, да? Я его помыл мылом, потому что он пачкался чуть-чуть. Ну, вот такое. Оксидная пленка, да? Что-то такое, типа, происходит с ним. А это был шпатель, им вообще, это после штукатуров этих, которые все стены вот эти делали, остался грязный, убитый, вообще им там пол скребли. А Саше почему-то понадобился, у нас нету 15-го, ни одного 15-го шпателя, а он 15-й. И в некоторых местах, особенно где-то на откосах, на окнах, он удобен. И вот он остался с нами, подточили его на наждачке, и как бы он рабочий. Реанимация. Ну, нормально.
Так, решила тут, меня так, за этими самыми, в той стороне квартиры, надо за радиаторами, там вот это, надо небольшая емкость, небольшая, а у меня ведерко, в котором я мою кисти. Обычно кисти, что-то такое, короче, содержу там кисть, думаю, давай я ее помою. А чем помыть? Она же грязная от чего? От шпаклевок, штукатурок, всяких там ляпки. Думаю, кислотой. У меня еще есть не вскрытая вот упаковка, кстати, я показывал, там какая-то грязная была. О, лимонная кислота, 1 килограмм. Кстати, думаю, посмотрел, сколько на Озоне стоит. 280-300 рублей, короче. Можно килограмм купить за 300 рублей. Это я к тому, что в обычном магазине, в обычном продуктовом магазине 10 грамм может стоить 30 рублей. 10 грамм 30 рублей. В 10 раз дороже. То есть килограмм обойдется в 3000 рублей. Ну, как бы очевидно, да, что это более эффективно покупать вот такими вот партиями, там, по килограмму, и этого нормально. И его хватает надолго, скажем так, 1 килограммчика кислоты. Так, чего? Ошкуриваем этот самый коридорчик. Еще прилипло тут трубу, что-то печники хотели, не хотели. Короче, придется нам что-то с ней делать, подчищать, подштукатуривать. Ладно. Все. Ой, чуть не свалился. Здесь пошкурили, все пошкурили. Движемся к окончанию полностью, как бы, коридор. Эта сторона, та сторона у нас с квартиры. Она как бы уже стены сделаны, готовы. И останутся только санузлы, но там сейчас тусуются плиточники, прям роятся. Пускай роятся, не надо им мешать, пускай побыстрее все закончили свое. А ты там что ползешь? О, шапочка. Какая красивая у тебя шапочка. А там что? Эти, как они? Кудряшка Сью. Ну, покажите. Что? Наши лица. Я грунтую. Она грунтует. Мы подшкуриваем это самое. Что делает? Подшкуривает. Подрозетники. Здесь замонтировали везде, где только можно было. Электрики все сделали. И, естественно, остались тут неровности. Тут заделано везде штукатуркой. Там, кстати, спрашивали когда-то там, ой, как чего будут делать? Да так и сделали. Просто высверлили этой самой коронкой, а потом сверлом выстрелили и вставили на это самое, на гипс туда, на алебастр, не знаю, на штукатурку вставили эти самые подрозетники, просто все и нормально. Так что никакой проблемы здесь не было, кроме того, что надо доделать, но это уже как бы отдельная песня. И, ну, думали, что кто-то другой будет, ну ладно, ну мы доделаем, как бы за ними вот это вот все. Вот. Кстати, про шапочки. Хорошие шапочки? Нормально. А что за шапочки такие? Откуда такие? Обычные шапочки. Медицинские, одноразовые. Медицинские одноразовые шапочки. И стоят недорого, да, и защищают волосы. Потому что, ну, как бы от пыли, кто хочет быть красивеньким после пыли, вот такая вот штучка. Ну, от пыли, от краски. И от краски тоже. Да, и движемся к концу таким образом. И вот именно по стенам в общем. Может быть, потом еще будут санузлы там и так далее. Что-то там. А, карнизы, которые у нас приготовлены, ну, как бы, они одни готовы, но ставить там сейчас нельзя, поскольку там работают плиточники. Что говоришь? Запрещают? Не запрещают нам плиточники ничего. Ничего не запрещают. Так эта коробочка дверная и осталась. Мы ее, может быть, замонтируют, не замонтируют, не знаю. Высохли, естественно, высохли все наши карнизы. Они очень быстро высохли в таком положении. Тут все продувается. Прям классно. Ну, до одного подрозетника не добраться будет. Ну, ладно. Ну, ладно, это все приготовлено. Просто потом бери да и ставь. Когда будут готовы там стены, там тоже стены не очень-то ровные в санузлах. Везде. Вот как здесь, вот здесь кухня, да, и вот здесь, то есть они уже приготовили, равнителем тут, вот, ну, как бы нам не получится сейчас делать. Надо будет стену чуть-чуть подровнять, чтобы не равнять потом карнизом, чтобы там не было сантиметровых провалов. Вот везде, скорее всего, пойдет карниз еще, который уже приготовлен. Но сначала плиточники поработают с плиткой. Так что так, мы двигаемся как-то помаленьку, очень рутинно, ничего нового, ничего интересного, как-то вот так, безинтересно, не ново, рутинно, но какое-то такое движение. На этом, наверное, можно закончить этот видеоролик, поскольку какую-то понятную часть работы мы уже сделали. Ладно, всего вам хорошего, до свидания, пока-пока. Опять моя любимая волосатая шпаклевка. Волосатая шпаклевка, я не снимал, как тут Саша заделала, у меня здесь не было. Это дверь, этот самый санузел. У нас уже идет другой объект, и часть осталась. Все, что мы должны были сделать, мы сделали, кроме вот, получается, на кухне часть, вот одна стенка, и здесь гипсокартонная стена была, и там. Короче, здесь нашлись люди, которые вот сделают это. Я снимаю это уже много спустя. Так, чего, возвращаясь сюда,
Хотел показать, это фиброластик, вот он, фиброластик. Ну-ка, фиброластик. Здесь забили щель, кто не помнит, я показывал в этом ролике, уже было это. Мы сегодня с утра прогрунтовали здесь высохло. Значит, здесь гипсокартон, здесь была такая, ну, как бы углубление туда внутрь. И там доска вот здесь, а здесь штукатурка. То есть у нас 3 разных типа поверхности, поэтому здесь фиброластик. Я хотел просто показать, у меня есть кусочек ножика. Ну-ка я спущусь ниже. Вот такая усадка получилась. То есть он сел очень серьезно. Поэтому мы сейчас еще раз фиброластиком. Все вам видно. Угу. Там 4 мм. Саша забила это все. Это высохло, это точно высохло. Прошло несколько недель. И как бы растрескивания, естественно, никакого здесь нет. И поэтому еще раз фиброластиком. Сильно промазывает. Мы проклеили скотчем. Вот она мажет. Мы проклеили скотчем обычным малярным с 2 сторон, чтобы не изгадить стены. Вот здесь стеночки. Потом сразу после этой работы это все удаляется. Обычный малярный скотч так хорошо с ним будет. И он ничего не зацепит, за собой не потащит. За короткий. Получается? Нормально уже, да? Нормально. Ну, Саша самое сложное сделала, да, получается. Она забила эту дырень. Получается, в общем. Получается, в общем. Получается, в общем. Ну и слава богу. И хорошо. Ну, ушло туда прилично, да? Легенькое. Усадку, да. Да, вот все надо усадку, но потом, может быть, мы сможем либо еще раз промажем когда-нибудь. Посмотрим на усадку. Если там будет миллиметр какой-то останется, то это уже будет симлайт. Ну, такая идея. То есть, если не как бы больше будет, ну, еще раз, значит, фиброластиком потом возьмем. Мы еще будем сюда возвращаться, будем здесь красить потолки все. Скорее всего, так будет. Надеюсь, так будет. А пока наша вся работа получается завершенной по всем комнатам полностью, по всем стенам, по всем потолкам. До покраски вот этих самых потолочков. И еще надо будет дефектовать. То есть нужна будет дефектовка, еще раз проходить перед покраской, все смотреть, потому что где-то трещины. Еще надо будет обрабатывать, но это будет, скорее всего, симлайт. Вот.